Ξέρω να τσάλε. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νίκαι και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Царю небесный, утешителю души истины, иже везде сыча исполняй. Сокровище благих и жизни подателю, приди, вселися в мы, и очистины от всякие скверны, и спаси блажи души наши. Аминь. Σας χαιρετίζω όλους. Приветствую всех. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ίσως είναι και η πρώτη φορά που δίνεται η ευκαιρία να μιλάμε από το Άγιον Όρος κατευθείαν. Очень рад сегодняшней встрече. Это первый раз, когда прямо с Афона так общаемся. Βλέπω αρκετές γνωστές φάτσες. Очень много знакомых лиц. Βλέπω γνωστούς ανθρώπους. Вижу знакомых людей. Φίλους του Αγίου Όρους. Друзей Святой Горы. Και το Άγιον Όρος βέβαια έχει όλοι οι χριστιανοί είναι φίλοι του. У Афона все друзья. Διότι το Άγιον Όρος είναι για όλους μας. Потому что Афон место всех нас. Το Άγιον Όρος μεταδίδει σε όλη την Ορθοδοξία την Χριστό εμπειρία. Святая Гора передает всей Православной Церкви свой духовный опыт. Και αυτό το απέδειξε και η όλη εκκλησιαστική ιστορία. Это показывает и вся наша история, вся история нашей Церкви. Πόσοι άνθρωποι ήρθαν εδώ συμπατριώτες σας. Очень много людей, ваших соотечественников, приезжали сюда. Όπως ο Άγιος Παΐσιος Βελιτσκόφσκι. Как и Святой Паисий Величковский. Και τόσοι άλλοι ενάρετοι γιασμένοι γέροντες. И много других святых мужей. Που πραγματικά έτσι μετέδωσαν με έναν εμπειρικό τρόπο την αυθεντική αγιορητική μαρτυρία. Которые здесь учились духовной жизни и потом переносили ее на свою родину. Που είναι αυτή τούτη η ορθόδοξη μαρτυρία. А духовная эта жизнь является и православным свидетельством миру. Και εμείς στο Άγιον Όρος που η χάρη του Θεού τα έφερε κατά μεγάλη ανοχή από τον Θεό να είμαστε εδώ. И вот Бог попустил и нам жить на Афоне. Και ζήσαμε παρά την αναξιότητά μας σε πόδες Αγίων ανθρώπων. И несмотря на наше недостоинство, сподобили жить у ног святых людей. Και πραγματικά είδαμε και ψηλαφίσαμε την παρουσία του Αγίου Πνεύματος σε αυτούς τους ανθρώπους. И мы смогли видеть присутствие Святого Духа в этих святых людей. Βλέπουμε το μεγαλείο της παρουσίας των πνευματικών ανθρώπων. И так удостоверились величии духовных людей. Διότι αυτό το οποίο πρέπει να τονίσουμε και πρέπει αυτό να τονίζεται νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. То, что мы должны знать и помнить всегда, не забывать никогда. Πρέπει όλοι να επιμείνουμε στην εμπειρία του Αγίου Πνεύματος. Мы должны добиваться, иметь, каждый из нас должен иметь опыт переживания, опытного переживания Святого Духа. Διότι ο Христос мас милисе сафос, пос θα δούμε τον Θεόν. Христос нам сказал, как мы должны Бога видеть. Και πρέπει να αποδείξουμε με τη ζωή μας και ιδιαίτερα εμείς οι μοναχοί αλλά και όλα τα μέλη της Εκκλησίας. И мы своей жизнью должны доказать, это касается в первую очередь монахов, но и каждого православного христианина, ότι ό,τι είπε ο Христос δεν είναι ανέφικτο. Мы должны хорошо понять, что все, что говорил Христос, ничто из этого не невыполнимо. Και ουέ και αλίμονο να είναι ανέφικτο. И не дай Бог, чтобы это было неисполнимо. Διότι ο Христός μας, όπως ξέρετε, δεν μίλησε τυχαία ποτέ.
Потому что Христос никогда случайно не говорил, ничто не говорил случайно. Δεν περιεπάτησεν ποτέ τυχαία. Никуда не шел случайно. Ό,τι είπε, все, что όπου говорил, παρεστάθη, куда пришел, όπου παρευρέθη, с кем встречался, είχαν άμεση σχέση όλες οι κινήσεις και ενέργειές του με τη σωτηρολογία του ανθρώπου, τη ψυχή του ανθρώπου. Все, что делал одним словом, все имело целью спасения людей. Άρα λοιπόν, ο Χριστός μας είπε στους μακαρισμούς, που οι μακαρισμοί στην ουσία είναι εντολές. А Христос в блаженствах сказал, а блаженство – это заповеди. Макари καθαρίτη καρδία. Блаженные чистые сердцем. Ότι αυτοί των Θεών όψονται. Потому что они говорят, Бога узрят. Άρα λοιπόν, μας είπε ο Θεός, πώς θα δούμε, μας είπε ο Χριστός μας, πώς θα δούμε τον Θεό. Итак, Христос нам сказал, как мы можем его увидеть. Μας είπε ο Χριστός, πώς θα δεχθούμε αυτήν την εμπειρία της οράσεως του Θεού. Сказал он нам, как мы можем иметь опыт его видения. Και μας είπε ότι μεγάλη και ουσιαστική προϋπόθεση για να δει κανείς τον Θεό. И он сказал, что одним главным предусловием того, чтобы кто-нибудь увидел Бога, είναι η καθαρότης. Это чистота сердца. Και όχι η σωματική καθαρότης, чистота не тела, αλλά η καθαρότης της καρδίας. А чистота сердца. Και μάλιστα ο ίδιος ο Χριστός μας μας επεξήγησε και μας είπε με έναν πολύ σαφή τρόπο. А более, кроме того, он и все это очень детально все объяснил и разъяснил нам. Εκ της καρδίας του ανθρώπου ρεύξονται φόνοι, μοιχείε, πορνείε, κλοπέ, ψευδομαρτυρία και ούτω καθεξής. Δεσφρουνάριλε, μαρτυρία μοιχείε. Σε γκριχή, ουμπίστβα, μπλουδί, κράζι и так далее. Γι' αυτό και εμείς εντασσόμεθα στην Εκκλησία, поэтому мы, которые включены в церковную жизнь, για να δούμε τον Θεό. Извините, мы поэтому живем церковной жизнью. Και μάλιστα λέγω αυτό που μου είπε κάποτε ο Άγιος Παΐσιος. Бога увидеть. И, кстати, вспомнил слова святого Паисия. Μου είπε, παιδί μου, μου είπε μια φορά, πόσο λάθος κάνουν μερικοί ιεροκήρυκες. Некоторые, говорит проповедники, иногда очень серьезно ошибаются. Που λένε στα κηρύγματά τους. Говоря. Να τηρείτε τις εντολές για να πάτε στον παράδεισο. Соблюдайте, говорит, заповеди, чтобы попасть в рай. Αυτό είναι λάθος. Это говорит ошибка. Δεν τηρούμε τις εντολές για να πάμε στον παράδεισο. Не потому соблюдаем заповеди, чтобы попасть в рай. Τις εντολές τις τηρούμε για να βιώσουμε από αυτήν τη ζωή τον παράδεισο. А чтобы переживать рай опытно уже в этой жизни. Και μάλιστα χαριτολογώντας ο Άγιος Παΐσιος, το ξαναείπα αυτό. Итак, даже в полушутку и то добавлял. Είπε ότι μερικοί, λέει, ιεροκήρυκες και πνευματικοί, некоторые говорят, которые так проповедуют, μοιάζουν σαν ένα γιατρό, похожи на тех врачей, που δίνει φάρμακα στον ασθενή, которые дают лекарства больным и говорят, και του λέγει πάρε αυτά τα φάρμακα, выпьешь эти лекарства, και όταν θα τα πεις αυτά, и когда выпьешь, και όταν θα πεθάνεις θα γίνεις καλά. Когда умрешь, потом выздоровеешь. Το είναι αστείο πράγμα. А это не серьезно. Άρα λοιπόν ο ασθενής άνθρωπος από αυτήν τη ζωή βιώνει τη Βασιλεία του Θεού. Духовный человек уже в этой жизни переживает опыт на рай. Και μάλιστα εγώ έζησα κοντά στο γέροντα Ιωσήφου, τα γέροντάς μου. Я много лет жил рядом с старцем Иосифом, своим духовным отцом, эпоθούσεν τον θάνατο, который смерти ждал. Επήγαινα να τον βρω. Иногда шел к нему. Εκεί στο κάθισμα που έμενε. Там, где он жил. Και του έλεγα πώς είστε γέροντα όταν το συναντούσα. И спрашивал его, как поживаете, как у вас дела. Και μου έλεγε, παιδί μου, περιμένω το τρένο και δεν έρχεται. А он мне отвечал, я жду поезда, говорит, а поезд не приходит. Και μου το έλεγε με μια ανησυχία. И это говорил с таким святым беспокойством. Ήθελε να φύγει. Хотел уйти. Και ακριβώς αυτό με θύμισε
τον Άγιο Παππού μας Ιωσήφ τον Ησυχαστή. И это мне напоминало старца, святого старца Иосифа Исихаста. Ο οποίος επήρε πληροφορία από την Παναγία ότι θα έφευγε την ημέρα της μνήμης της, της κοιμήσεώς της. Которого Божия Матерь предупредила заранее, что заберет его в день его успения. Και όταν ήρθε το απόγευμα, и когда уже полдень και δεν έφευγε, еще его душа не выходила. Έλεγε, κάνετε προσευχή, πρέπει, η Παναγία μου είπε ότι θα με πάρει στη μνήμη της. И просил учеников помолиться о нем, потому что хотел, чтобы исполнились. Είναι адынето να κάνει λάθος η Παναγία. Говорил, не могла Богородица ошибиться. Και είναι адынето εγώ να πλανέθηκα και να μην εδέχθηκα αυτήν την πληροφορία ως αληθινή παρουσία και πληροφορία της Παναγίας. И не мог говорить, я тоже ошибиться и принять ее извещение за неправильно принять ее извещение. Και τότε πριν τη δύση του ηλίου παρέδωσε το Αγιασμένο Πνεύμα. И действительно до захода солнца он предал свою душу Богу. Γιατί οι ενάρετοι άνθρωποι ποθούν να φύγουν, διερωτηθήκετε ποτέ? Почему духовные люди спешат выйти из этой жизни? Γιατί εβίωσαν την αιώνια ζωή από αυτήν την εσαρκή ζωή. Потому что переживали вечную жизнь уже в этой жизни. Ακριβώς όπως λέει και ο Κύριος στην αρχιερατική προσευχή του. Как и Христос в своей молитве говорит. Αυτή είναι την αιώνια ζωή. Это есть, говорит, истинная жизнь. Για να γνώσκουσι σε τον αληθινόν Θεόν, чтобы познали тебя истинного Бога и которого ты послал Иисуса Христа. И в церкви мы можем познать Христа. Μόνον δια του Αγίου Πνεύματος. Можем познать Христа только через Святой Дух. Γι' αυτό και ο Άγιος Σουλιανός, ο πατριώτης σας, που ήταν στη Μονή του Αγίου Παντελεήμονος του Ρωσικού. Поэтому и святой Силуан, ваш соотечественник, который в монастыре святого Пантелеймона подвязался, πολύ ετώνιζε τη γνώση του Χριστού δια του Αγίου Πνεύματος. Часто повторял важность познания Христа во Святом Духе. Γι' αυτόν, αδελφοί μου, η πίστη του κάθε ανθρώπου που θέλει να είναι υγιές μέλος της Εκκλησίας, поэтому вера каждого здорового члена церкви αυξάνεται, увеличивается, αναβαθμίζεται, укрепляется, εφόσον γεύεται τον Χριστό. Столько, сколько он опытно познает Христа. Γι' αυτό και ο προφητάνας Δαβίδ από την Παλαιά Διαθήκη ακόμα. Поэтому еще пророк Давид еще в Ветхом Завете говорил. Που στην Παλαιά Διαθήκη, όπως ξέρετε, το κύριο πρόσωπο της Παλαιάς Διαθήκης ήταν ο άσαρκος Θεός Λόγος. Ветхий Завет, кстати, это присутствие бесплотного тогда Бога Слова. Ο οποίος αυτός είπε και γεννήθησαν και αυτός ενετήλατο και εκτίσισαν. Он и создал весь мир. Έλεγε ο προφητάραξ Δαβίδ, γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος. И вот этот Давид, который в Ветхом Завете жил, говорил, вкусите и видите, яко благ Господь. Μεγάλη κουβέντα. Очень важные слова. Γι' αυτόν, αδελφοί μου, είναι ευλογία το να πλησιάζουμε γέροντες πνευματικούς. Поэтому и для нас является большим благословением Божьим знать духовных людей, которые нам могут дать готовую духовную пищу, которые могут нам передать свой опыт, ώστε η πνευματική τους εμπειρία να είναι έτοιμη τροφή που θα μας δίνουν για να αυξάνεται η πίστη μας. И мы, пользуясь их готовым опытом, можем укрепить и увеличить и свою веру. Γι' αυτόν η Εκκλησία μας είναι θησαυρός. Церковь у нас сокровище. Γι' αυτόν η Ορθόδοξη Εκκλησία είναι η μόνη Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Единственная православная церковь – это единственная соборная апостольская святая церковь. Σε αυτήν παίρνουμε το μάνα το ουράνιο. Мы в этой церкви принимаем и питаемся небесной манной. Σε αυτήν που είναι το σώμα του Χριστού.
Там мы питаемся телом Христовым. Пинуем то идор, то алломено ни зои не они. Пьем воду, которая течет вечную жизнь. Και ακριβώς σε αυτή την εκκλησία που ο Χριστός ίδρυσε με την παρουσία του. Эту церковь утвердил Христос и построил на этой земле. Που στην ουσία ο Χριστός μας έγινε σε σαρκωμένος Θεός Λόγος. Ο Χριστός стал человеком. Όχι για να μας δώσει εντολές απλώς. Не потому, чтобы дать нам только свои заповеди. Τις εντολές τις έδωσε και ο Σάσαρκος Θεός Λόγος εις την Παλαιά Διαθήκη. Потому что только заповеди, если бы хотел дать, он это сделал уже и в Ветхом Завете. Έγινε σε σαρκωμένος Θεός Λόγος. Он стал человеком για να μας προσφέρει το σώμα του και το αίμα του. Чтобы дать нам свое тело и кровь. Γι' αυτόν, αδελφοί μου, το κέντρο της εκκλησιαστικής ζωής. Поэтому и центром духовной и церковной жизни. Η ουσία της ορθοδόξου πνευματικότητος. Суть духовной и церковной жизни. Είναι η μετοχή μας στη Θεία Ευχαριστία. Наше участие в таинстве причастия. Διότι απολαμβάνουμε το ουράνιο μάνα που λέγεται σώμα και αίμα Χριστού. Потому что и так мы питаемся небесной манной, которая называется Его телом и кровью. Και να μην ξεχνάμε ότι ό,τι ετελεσιουργήθηκε στο μυστικό δείπνο της Μεγάλης Πέμπτης. И не будем никогда забывать, что то, что случилось в Великий Четверг на Тайной Вечерне, επαναλαμβάνεται απολύτως και επακριβώς σε κάθε Αγία Τράπεζα. Повторяется точь-в-точь на каждой божественной литургии. Αλλά μόνο στην Ορθόδοξη Μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Но только в нашей святой, единой, соборной православной церкви. Γι' αυτό και εύχομαι με όλη μου την ψυχή. Поэтому от всего сердца σε αυτόν την περίοδο που είναι περίοδος νηστείας. Всем вам в этот период, когда у нас пост, που ετοιμαζόμε θέλουν να εορτάσουμε την Μητρόπολη των Εορτών κατά τον Άγιον Ιωάννη τον Χρυσόστομο. Когда мы празднуем главную из праздников, согласно Иоанну Златоусту. Να ετοιμαστούμε Рождеству, то есть. Μέσα μας να έρθει η ιδιαίτερη χάρις. Чтобы все мы вкусили особенную благодать в этот день. Διότι τονίζει, πολλοί πατέρες τονίζουν, αλλά ιδιαίτερα και ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος. Все святые отцы, но особенно Иоанн Лествичник, подчеркивают, σε μεγάλες εορτές, ιδιαίτερα δεσποτικές και θεμητορικές, что на больших праздниках, особенно на праздниках Господских и Богородичных, η χάρις έρχεται με έναν ιδιαίτερο τρόπο στην καρδιά του κάθε ανθρώπου. Приходит особенная благодать в сердце человека. Γι' αυτόν με την νηστεία, поэтому постом, με την προσευχή, молитвой, με την εξομολόγηση, исповедью, να ετοιμαστούμε, будем готовиться, και να βιώσουμε το μέγα και απόρριτο γεγονός, к этому великому празднику, чтобы опытно нам тоже его пережить, της εσαρκωμένης παρουσίας του Θεού Λόγου, чтобы опытно пережить, что значит присутствие Бога Слова на земле, είναι мистерион η γέννησής του, его рождение тайна. Η Παρθένος Μαρία, Δέβα Μαρία, η οποία ήταν έγκυος, была беременна, και πήγε στην απογραφή στη μικρή πολύχνη της Βηθλεέμ, и пошла тоже на опись, как все население, και χτυπούσε τα σπίτια για να της επιτρέψουν να τους δώσουν μια γωνιά με τον προστάτην Ιωσήφ. И вместе с обручником Иосифа входили от дома в дом, стучались в разные двери, ενοχλήσεις. Потому что она чувствовала, что пришло время рожать. Должна она была уже рожать скоро. Тепусе дес портес. Стучала в двери. Δεν έχουμε θέση. Δεν έχουμε θέση. Говорили им, что нет места. Και πήγαινε και γεννήθη εις το σπήλιο. И так как не нашли другое место, пошла и родила в пещере. Μέσα στην ευλογημένη αυτή νύχτα. В эту благословенную ночь. Την Άγια νύχτα. Святую ночь. Μέσα στην афания. Никто его не знал. Μέσα στη σιωπή.
В молчании родила. Меса стин исихия. В безмолвии. Меса сто скотави. В темноте. Егеннисен тон Θεάνθρωπο Христо. Родила на Бога человека Христа. То мегалитро гегонос ту космо. Самое большое событие в истории человечества. Меса стин афамия. Совершилось в неизвестности. То икс то идан омнистор Йосиф. Свидетелями были только обручники. Кирия Феотокос, путан то кендрон дзолу тавматус. Сама Божия Матерь, которая родила. Та водья, που ήταν дипла, που έβασκα. И животные рядом. Και οι ταπεινοί ποιμένες. И... Που πήγαν εκεί βλέποντας τις φωταψίες, τις πνευματικές. И смиренные... Από τους αγγέλους που, εισήρπαν, που κατήρχονται και ανήρχονται. И смиренные пастухи, которые видели, как ангелы поднимались и спускались с небес. Αυτό το μέγα γεγονός γιορτάζουμε. Вот этому, к этому большому событию готовимся. Θυμούμε τον Άγιο Παπα Εφραίμ τον Κατουνακιώτη. Вспоминаю святого старца Ефрема Катунакского. Που πριν μερικά χρόνια, προτού να κοιμηθεί, πήγαινε στους Αγίους Τόπους. Он несколько лет до того, как почил, Рибу то 1998. Он в 98-м почил несколько лет. Перезмену его она. Да уже век назад. Когда бегала тондо, когда мы пили после заботуаги проскинима. Когда он поехал в паломничество на святую землю и вернулся, я пошел к нему пига, и расспрашивал про его переживания тамошние. Я пил с пилью из Вифлеем. И рассказывал, что когда зашел в пещеру Вифлеема, еле смог выстоять. И сразу, говорит, вышел. Не мог, говорит, себе представить, что сын Бога живого родился в таком убогом месте. Και μάλιστα μου είπε, εγώ είμαι στα Κατουνάκια και νομίζω ότι είμαι σε έναν ασκητικό μέρος. Он говорил, я думаю, я живу, говорит, на Катунаках. Это Катунаки, είναι, δεν ξέρω, ίσως πέρυσι. Το Αγίου Όρος. Это такое место в пещерах, там живут, пустыня называется, Святой Горы. Και νομίζω ότι είμαι σε έναν ασκητικό μέρος. И я думаю, говорит, иногда, что живу в аскетичном. Месте. Αλλά όταν είδα το σπήλαιο της Βιφλέμ, но когда увидел, говорит, пещеру Вифлеема, είδα ότι εγώ δεν κάνω τίποτε απολύτως. Понял, что мой подвиг вообще сравнение с этим ничто. Είναι το σπήλαιο της ταπεινώσεως. Это пещера смирения. Το σπήλαιο της αφανίας. Пещера неизвестности. Το σπήλαιο που πραγματικά εχάρισεν τον Θεάνθρωπον Ιησού Χριστό. Пещера, которая дала миру Бога-человека Христа. Вот этого Бога-человека мы должны все любить. Его должны, его, ему должны молиться. С автон на проспиптуме. Ему должны, его должны просить. Και να ειστεύει ότι είναι ταχύς εις βοήθεια. И будьте уверены, что он и быстро откликается, быстро и он нам поможет. И он сам нам сказал. И полез фореш отан о геронда нас у Йосиф мас элеге на вти те риси ду Кирию, пантоте эклеге. Старец Йосиф его слова повторял, и каждый раз, когда эти слова говорил, следующие слова говорил, всегда плакал. Их повторял часто. Следующие слова Господа. Минате не ми, каго е не ми. Оставайтесь во мне, а я буду оставаться вас. Мас прокалусе но Христос на минуме мази ту. Он нас просил пребывать с Ним, оставаться с Ним. Γι' αυτόν, αδελφοί μου, αυτός ο ίδιος ο Χριστός μας έδωσε την εξουσία τέκνα Θεογενέστε. И вот этот Христос дал нам власть быть его детьми. Είναι μεγάλη ρίση αυτή. Это очень важные слова. Γι' αυτό μας είπε, κρούετε και ανοιγήσετε. И он же нам сказал, стучите и откройте. Ищите и найдете. Ετείτε και δοθήσετε. Просите и дадите вам. Μεγάλα λόγια αυτά.
очень που φανερώνουν слова, την αγάπη του Χριστού. Которые проявляют Его любовь к нам. Και μια μέρα, αδερφοί μου, σας λέω εξομολογητικά κάτι. И скажу так, как исповедь сейчас что-то вам. Ερώτησα τον αείμνηστο γέροντά μας, τον Ιωσήφ, τον βατοπαιδινό. Однажды старца Иосифа спросил своего духовного отца. Γέροντας αυτά τα 70 και χρόνια που είσαι μοναχός. Говорю, эти все 70 лет, которые вы монахом являетесь. Μπορείς να μου πεις, τι καρπών ιδιαίτερα έτσι τρίγησες σε αυτά τα χρόνια της μοναχικής σου βιωτής. Какой плод вы приобрели за эти 70 лет монашеской жизни? Τι μου απάντησε. И что вы думаете, я ответил. Παιδί μου, αυτό που ετρίγησα, μάλλον αυτό που με εδόθηνε ως χάρισμα, мне говорит Бог, как дар дал, ότι αισθάνομαι τον Χριστόν αδιαλείπτος ως Πατέρα μου. То, что сейчас говорит, чувствую Христа как родного Отца. Εγώ αισθάνομαι ως αληθινός Υιός Του. И чувствую, что Он мне Отец, а я Его настоящий Сын. Είναι μεγάλο πράγμα αυτό να το αισθανθούμε όλοι. Это очень важно, чтобы все мы так это почувствовали. Και μέσα στην πανδημία, αυτή που είναι πραγματικά σημείο των καιρών. И сейчас, особенно в этот период, когда коронавирус весь мир завоевал. Μέσα σε αυτούς τους πειρασμούς που η ανθρωπότητα σήμερα δέχεται. Которые являются знамением времени. Εξαιτίας των πολλών μας αμαρτιών. И из-за которого, которую Бог попустил за наши грехи. Να αισθανόμεθα την πατρική αγάπη του Θεού. Вот важно в эти трудные времена. Να ελπίζουμε προς Αυτόν, переживать опыт на Его отеческое попечение на нас πάντα, и никогда веру не терять. Тем говорит, кто любит Бога, все способствует к духовному преуспеванию. Аминь. Аминь. Πολύ θα θέλω, όχι να μιλώ εγώ, αλλά να ακούω εσάς, θέλω να ακούω παρά να μιλώ. Я такое маленькое вступление сделал. Я бы предпочел, чтобы у нас был диалог, не монолог. Ο διάλογος είναι πιο καλό και για εσάς, αλλά και για μένα, Ιησούς. Всегда диалог и для вас, и для меня более плодотворный и приятный. Если смогу, отвечу. Γέροντα, ο Σεργέη Μαξίμοφ μας βοήθησε με όλη αυτή τη διοργάνωση, θα ήθελε να σας πει δύο κουβέντες. Геронда, благословите. Мы благодарим вас за эти слова. И благодарим также, что нашли такую возможность встретиться с нами. И мы считаем, что для многих здесь эта встреча будет очень долгожданной. И не последней. Панда, агапо и диетра тут росус, Сергей. Сергей, ты знаешь, как я русских люблю. Και μην ξεχνάμε ότι από το Βατοπέδι ο Άγιος Μάξιμος ο Γρεκός ξεκίνησε από εδώ για να βοηθήσει τους αδελφούς μας Ρώσους. И не забывай, что Ватопед святого Максима Грека послал в Россию по любви, из-за любви к русским. Και ξέρουμε όλοι καλά τον βίο του Αγίου Μαξίμου του Γρεκού. И все мы знаем его житие. Ότι έμειναν εκεί και στην ουσία μαρτύρησε για την αληθινή παρουσία του Χριστού στην Ρωσία. И за то, чтобы укрепилась правильная духовная жизнь, он мученически, по сути, провел всю жизнь. Δεν ξεχνώ την παρουσία της Αγίας Ζώνης στην Ρωσία. Не забываю, как святой поезд был в России. Και μάλιστα όταν ήμουν τότε μαζί με τον κύριο Πρόεδρο, τον κύριο Μπούτι. И помню, когда встретились с господином президентом. Μου λέει, είμαι πολύ, πολύ κατάπληκτος και πολύ συγκινημένος για την παρουσία τόσου κόσμου στο προσκήνιο της Αγίας Ζώνης. Я говорит, сам удивлен тому, сколько людей пришли приложиться к святому поясу. Και μάλιστα μου λέει, εγώ φέρνω στο μυαλό μου την κηδεία του κομμουνιστή αυτού, πώς το λέγανε, του Στάλιν.
Ναι. Του έδωσε γαωρίτε. Τότε η κυβέρνηση υποχρεωτική άδεια από τις εργασίες για να πάνε στην κηδεία του. Σαύνιλ, по-моему, если не ошибаюсь, похоронами Сталина, когда давали выходные на рабочие, на работу, тосος, чтобы все они вынуждены были все ходить на похороны. Тосος космос δεν πήγε στην κηδεία του Σταλιν. И говорит, не знаю, сейчас больше людей собралось или нет. Και тώρα που ήταν ελεύθερη η παρουσία των ανθρώπων στην Αγία Ζώνη, на этот раз людей никто не вынуждал. Ήρθε τόσος πολλής κόσμος, περίπου 4 εκατομμύρια κόσμος ήρθε. И в общей сложности все, которые пришли, приложились или не смогли. Και μάλιστα εν καιρό χειμώνος. Было, наверное, 4 миллиона где-то, и это причем зимой. Εμείς με την παρουσία της Αγίας Ζώνης που τη συνοδεύσαμε, мы, которые сопровождали Святой Пояс, αφουγκραστήκαμε τον πόνο του ρωσικού λαού, почувствовали боль русских людей. Ήρθαμε πιο κοντά του. Сблизились с народом. Η Αγία Ζώνη χάρισε πάρα πολλά θαύματα στους Ρώσους αδελφούς μας. Очень много чудес совершил Святой Пояс. Και μάλιστα στον κύριο πρόεδρο που συζητούσαμε, να εστιαβόμενος, του είπα, θέλω να μου δώσεις μπόνους. Когда в конце еще раз встретились с господином президентом, я так в полушутку говорю, эноизм, ли, дэн каталэвэн, вы мне говорю, бонус, проценты еще должны. Ли, эноизм, ли, фэлис, дэн каталэвэн, о чем вы говорите? Ту лэгу, ксэру, дэхэте демографико проблема. Знаю, говорю, что у вас демографическая проблема. Мулей, онтус эхоме, мегару проблема. Есть, говорит, большая проблема. Ту лэгу, и Агия Зони дини педья. Святой Пояс, говорю, детей рожает. Και του είπαμε την κορδέλα που ζουν, που είναι σταυρωμένη στην Αγία Ζώνη και ριζώνονται οι άνθρωποι που έχουν πρόβλημα, κάνουν παιδιά. И рассказал ему, как раздаем пояски, и потом надеваете пояски людей. Δεν το ήξερε. Детей заводят. Και θαύμασε πάρα πολύ. Удивился. Και τότε όταν μου έστειλαν δημοσιογράφοι μετά από ένα χρόνο, πόσοι έγιναν έγκυες και πόσοι έστειλαν και εδώ τόσα γράμματα, το έστειλα του Προέδρου, για να το αποδείξω του λόγου του ασφαλές. И так потом через год, когда был действительно демографический подъем в некоторых районах, там где Святой Пояс побывал, собрали мы эту информацию, ему послали в доказательство наших слов. Πάρα πολλά παιδιά σε Έργημο γεννήθηκαν με την παρουσία τη θεματουργική της Αγίας Ζώνης. Очень много людей родились благодаря Святому Поясу. Άρα η Παναγία ευλόγησαν όλη τη Ρωσία. Так что Богородица благословила тогда особенно всю Россию. Και αυτό είναι μια οφειλή αγάπης προς το ρωσικό λαό. И это был наш долг любви к русскому народу. Εγώ είχα δυσκολίες μετά. Το ξέρετε πολύ καλά. У нас были потом трудности из-за этого, знаете. Δεν το μετάνιωσα όμως, γιατί πήρα την Αγία Ζώνη στη Ρωσία. Но никогда об этом не жалел. Παρόλες τις δυσκολίες που μετά θέλησα και έδρεψα. Несмотря на все последствия. Διότι η Παναγία ήθελε να αγκαλιάσει με αυτόν τον τρόπο με την παρουσία της Αγίας Ζώνης της το ρωσικό λαό. Потому что Божья Матерь хотела и таким путем показать свое благоволение к русским. Και μάλιστα ο Αγιότατος Πατριάρχης, ο κύριος Κύριλλος. Кстати, Святейший Патриарх Кирилл. Σε μια στιγμή που συναντηθήκαμε, когда мы с ним тогда встретились, μου είπε, «Σας ευχαριστούμε», «Благодарю», говорит, «γιατί με την παρουσία της Αγίας Ζώνης που εσείς ευλογήσατε να έρθει εδώ στην πατρίδα μας». «Потому что благодаря вашему благословению пришел, говорит, Святой Пояс к нам». «Μας έδωσετε τη δυνατότητα». «И вы, говорит, нам помогли понять». «Να ψηλαφίσουμε τη μεγάλη δύναμη που έχουμε ως Εκκλησία». Чтобы была проявлена сила веры нашего народа, нашей церкви. Спасибо вам, благодарим. Можно вопрос задать? Есть ли у вас в планах в ближайшем будущем поднять мощи старца Иосифа Водопецкого? Αναφέρεται τον Γέροντα Ιωσήφ, έχετε σκοπό στο κοντινό μέλος να ανοίξετε τον τάφο του, να κάνετε ανακομιδή? Έχουμε προγραμματίσει φέτος, Σέργιέ μου, να κάνουμε ανακομιδή, με τον νέο χρόνο δηλαδή, το 2021. Да, в 21 году думаем открыть могилу. Θα βρούμε την ημερομηνία. Найдем, выберем дату подходящую. Φέτος είναι 100 χρόνια από τη γέννησή του.
Потому что в этом году, в 21-м году, извините, в 21-м году исполняется 100 лет с его рождения, и думали воспользоваться таким юбилеем. И поэтому решили в этом году открыть его могилу. Και τώρα μεταφράζουμε και το βίο που γράψαμε στη ρωσική γλώσσα. Ένας αδελφός εις τη Μονή, από τη Μονή μεταφράζει. И сейчас начинаем перевод его биографии на русский. Και τώρα εκδίδουμε και ένα άλλο βιβλίο για τα 100 χρόνια από τη γέννησή του, που θα εκδοθεί με το νέο έτος. А кроме того, в этом в новом году хотим издать еще одну книгу про него. Με τίτλον «Η μυσταγωγική προσευχή του γέροντος Ιωσήφ του Βατοπεδινού». Название будет его личные молитвы старца Иосифа. Μαζέψαμε όλες τις αυτοσχέδιες προσευχές που μας έκανε ο γέροντας σε συνάξεις. Собрали все молитвы, которые он сам, своими словами, которые он говорил, на общих собраниях. Εσχολίασα στο πρώτο μέρος την όλη εσωτερική προσευχητική ζωή του γέροντος. Я написал пару комментариев к его молитвам. Και όπως τον έζησα και όπως τον, έτσι, τον αντιμετώπισα και όπως έτσι είχαμε αυτή την πνευματική συναυλία τόσα χρόνια. И написал еще пару вещей, которые у меня вот через общение с ним остались. Και νομίζω ότι θα είναι μια καλή παρουσία, ακόμη μια καλή παρουσία από το βίο του για την πνευματική ποιότητα του μακαριστού γέροντος Ιωσήφ. Думаю, эта книга будет хорошая книга будет, чтобы понять его духовный мир. Будем ждать. Благодарим. Θα το περιμένουμε, ευχαριστώ. Και θα προσπαθήσουμε και το πρώτο βιβλίο και το δεύτερο να το μεταφραστεί στα ρωσικά, διότι θα ωφελήσει πάρα πολύ τον Ορθόδοξο ρωσικό λαό. И постараемся, чтобы и вторую книгу, и первую, и вторую книгу перевели на русский, чтобы будет польза от этой книги для всего народа. Γέροντα, το Ιερά Μονή του Αγίου Νικολάου, θα θέλουν οι μοναχές να σας κάνουν κάποιες ερωτήσεις. Μάλιστα, μάλιστα. Μεταφράστε, Πάτε Θεοδόχε, να ανοίξουν το μικρόφωνο. Χαρασό, χαρασό. Πάτε Θεοδόχε, να μεταφράσει να ανοίξουν το μικρόφωνο τους. Ναι. Α, включите микрофон, Μάτουσκα Νικολάια. Μάτουσκα Νικολάια. Включите микрофон. Ваше высокопреподобие, дорогой Господи, батюшка Ефрем, наша всечестная матушка игумня Николая по состоянию здоровья не присутствует сейчас здесь, но духом она с нами и приветствует вас, передает свое. Да. Πάντα την αγαπάμε την Γερόντισσα και όλες σας. Вы знаете, что я как мы матушку любим и всех вас. Εγώ δεν θα ξεχάσω την παρουσία μου, ήρθα δύο φορές νομίζω. Я у вас два раза был или больше. Και τη συναυλία μαζί σας. Помню наши встречи. Και την ευλάβεια που έχετε και στον Άγιον Ιωσήφ τον Ησυχαστή. Помню, как вы любите старца Иосифа Ησυχάστα и Иосифа Ватопецкого. Και στον Εφραίμ τον Αριζονίτη. И старца Ефрема Американского. Да, включите микрофон. Дорогой Господи Геронда, сейчас в это непростое время наша обитель в очередной раз терпит политические нападения. Наша матушка не всегда может быть с нами, и для нас пришло время проверки и испытания, исполняли ли мы те заветы, которые матушка игуменя нас учила и учит. В связи с... Πάτερ Θεοδόχε, να τραβήξει λίγο το μικρόφωνο, να τραβήξει λίγο το μικρόφωνο πιο μακριά, παρακαλούμε, γιατί δεν ακούγεται καλά ο ήχος. Ναι. И тоже логото. Одну минуту дайте мне тоже перевести и микрофон держите немножко дальше. Το μικρόφωνο. Вот так, вот так. Тоже логото из катастасиос της υγείας Γερόντισσας δεν μπορεί να είναι συνέχεια μαζί μας και αυτή είναι εξέταση για όλους μας, ναι, διότι στην απουσία της θα δείξουμε πώς αφουσιωμένες είμαστε. Ο σωστός μοναχός, κόρη μου, ο σωστός μοναχός.
чтобы вы знали настоящий монах монахи, и настоящая монахиня. Покуй что фронима της Γερόντισσα, στο φρόνημα. Δηλαδή και στην απουσία. Και στην απουσία. Когда нет матушки рядом, тогда она слушается духа своей матушки. То есть знает, что нравится, что не нравится матушке, и в ее отсутствии тоже делает то же самое. То есть не всегда обязательно, чтобы она была рядом. Ο γέροντας μας πολύ μας εντόνιζε αυτό το πράγμα. Наш отец Иосиф это очень подчеркивал. Να ρωτάτε τη συνείδησή σας. Всегда спрашивайте свою совесть. Εάν ο γέροντας ήταν εδώ, πώς θα απαντούσα. Если бы мой духовный отец сейчас или матушка был или была рядом. Και θα σας απαντήσει συνείδησης. Что бы я сделала. Και τότε θα είστε στην αδιάλειπτη υπακοή. И тогда совесть вам ответит, как надо поступить. Да, скажите. Благодарим, Геронда. Благословите еще вопросов спросить. Микрофон подальше немножко держите. Вот так, во-во-во. Ефрем Аризонский завещал просить у Господа милости. Как исполнить это на практике, если мы не можем постоянно плакать? Ерундас Ефрем Аризонский на экзитуме то элеус ту Θεού με δάκρυα φαίνεται κάτι κόπηκε, αλλά εμείς που δεν ξέρουμε, λέει, να δακρύζουμε, να κλαίμε. Με πόνο. Και να μην έχουν δάκρυα. Αρχίζουμε πόνο. Если нет слез, вначале хотя бы сердечной болью, от всего сердца, как говорим, молитесь. Με πόνο και με πένθος. И имейте духовный плач, внутренний плач, который заменяет слезы. Εάν μάθουμε να προσευχόμεθα με πόνο και με πένθος. И знаете, что если монах, монахиня, тогда сигасика малаконный кардя. Учится иметь духовный плач внутри, тогда этот духовный плач со временем принесет и слезы. Διότι πρέπει να μαλακώσει η καρδιά ιδιαίτερα του μοναχού. Сперва должно умягчиться из-за этого плача сердца монаха, и потом идут слезы. Πόσο τραγικό είναι ένας μοναχός, μια μοναχή, να μιλάμε από το μία. Очень плохо, когда монах или монахиня говорит грубо. Να μιλάμε επιθετικότητα. Говорит агрессивно. Να μιλάμε δικαίωμα. Говорит, будто бы имеет какие-то права. Να μιλάμε θέλημα. Говорит, настаивает на свою, на свои хотения. И ταπείνωση της καρδιάς. Все это признаки того, что нету сердечного смирения. Είναι πολύ τραγικό, αδελφές, να μην έχουμε την ανάλογη πνευματική εργασία. Очень жаль, когда у нас нету духовного делания внутри. Και να έχουμε τόσα χρόνια στο μοναστήρι. Чтобы проходили годы. Και να βλέπουμε παρούσαν τη σκληρότητα της καρδιάς. Чтобы проходили годы монашеской жизни, а жестокость сердца не уходила. Βλέπετε ο Άγιος Σοφρόνιος, ο πατριώτης σας, ο Αθωνίτης. Помните, старец Сафроний, ваш соотечественник Сахаров. Πώς он тонίζει το κλάμα. Знаете, как он подчеркивал значение слез. Γι' αυτό και ο πρώτος μαθητής του πατής Ζαχαρίας. Его ученик, отец Захария, όταν έγινε δόκιμος και πήγε να του βάλει μετάνοια του Αγίου Σοφρονίου, когда стал послушником и первые наление принимал от своего старца, λέει, «Παιδί μου, σου εύχομαι να μάθεις να κλαις». Старец Сафроний ему сказал, «Молюсь, чтобы ты научился плакать». Διότι έτσι θα γευτείς τον Θεό. Так говорит, «Вкусишь Бога». Γι' αυτό και εσείς κάνετε υπακοή. И поэтому вы слушаетесь, оказываете послушание, чтобы так умягчилось ваше сердце. Να μάθετε με πόνο, με πόθο και με πένθος. И научитесь молиться с духовным плачем, с любовью к Богу и то три то типа, да? Με πόνο, με πόθο και με πένθος.
с болью сердца молитесь, с любовью к Богу и с духовным плачем. Και τότε θα αποκτήσετε καρδία συντετριμένη και ταπεινωμένη που λέγει ο προφητάνος Δαβίδ. И такая молитва с послушанием принесет вам сердце сокрушенное и дух сокрушенный, о котором говорит пророк Давид. Την οποία ο Θεός ούκ εξουδενώσει. И такое сердце Бог не уничижит. Аминь. Аминь. Геронда, благословите. Как сохранить трезвение и как сохранить ревность? Спасибо, Господи. Πώς διατηρείται η νύψη, η εγρήγορση και ο ζήλος, ο πρώτος ζήλος. Πρώτον, για να έχουμε νύψη, πρέπει να έχουμε υπακοή. Чтобы иметь трезвение, надо иметь послушание. Υπακοή, η απόλυτη υπακοή. Говорим про абсолютное послушание, а не без рассуждения, как иногда называют. Вот такое послушание принесет нам мир внутренний. А мир принесет с своей стороны Христе, молитву, Иисусову молитву нам даст. И ευχής, Άγιος, Попефрам, а потом количество молитвы, как говорил и старец Ефрем Катунакский, количество молитвы принесет нам потом качество молитвы. Технологиям, чтобы при этом не нарушить древних монашеских уставов и не оскорбить божественную благодать. Можете повторить? Начало не расслышали. В какой степени стоит монашеству приспосабливаться к новым технологиям, чтобы не нарушить монашеских уставов и не оскорбить божественную благодать? Да. И скажите, к чему приспосабливаться? Опять слово пропустил. К новым технологиям. Имеется в виду интернет, телефон. Да, все понятно. Понятно. Постпребинас синдиасуме ти хриси, ананкеа хриси тон синхронон технологикон месон, хорис на паравиасуме тис каллогирикис архес. Πάντοτε, το τονίζω αυτόν, υπό τους όρους της χρείας και όχι της επιθυμίας. Всегда средствами технологии пользуйтесь только и только, подчеркиваю, только и только в рамках нужды, столько, сколько нужно. Ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής το τόνισε με σαφή τρόπο. Святой Максим Исповедник говорит, помните, υπό τους όρους πάντοτε της χρείας και όχι της επιθυμίας. Чтобы всем пользовались, всеми вещами, предметами пользовались всегда в рамках нужды, а не вожделения. То есть не столько, сколько хотим, а сколько нужно для дела. Скажите еще вот в связи с этим вопрос, как наше подрастающее поколение, в частности наших детей нашего приюта, уберечь от зла интернета? Εμείς έχουμε και ορφανοτροφείο, όπως ξέρετε, και πώς στους πονηρούς μας καιρούς, τα παιδιά πώς να τα προφυλάξουμε από το κακό του ίντερνετ. Υπό τους όρους πάντοτε της χρείας. Это то, что сказали выше, это касается их тоже. Και να τους, με διάλογο να τους ερμηνεύετε ότι πρέπει να υπάρχει μια εκλογή στο ίντερνετ. Должны знать, что интернетом надо пользоваться выборочно. Только интернет είναι όπως ένα μαχαίρι. Интернет как нож. Και κόβεις και ψωμί. Ножом можно и хлеб резать. Και σβάζεις και ένα άνθρωπο. Можно и голову отрезать человеку. Πρέπει να το καταλάβουν απολύτως. И кроме того, вы должны диалог с ними иметь и все это объяснять. Και πρέπει να τα βοηθήσετε να εισχωρήσουν σιγά σιγά στην ορθόδοξη πνευματικότητα. Самое главное это учить их православной духовности, чтобы они сами потом эти стержни имели внутри. Να αποκτήσουν ορθόδοξη κρίση. Чтобы они сами приобрели православный, по православному судили о вещах.
Геранда, благословите. Как научиться контролировать себя в момент внутренней брани, чтобы этой бранью не задеть окружающих, сестру? То есть, чтобы сестра не замечала и не чувствовала моей брани, и все плохое уходило только на исповедь. Спаси, Господи. Όταν έχουμε αλλοιώσει και πειρασμόμεσα, τι πρέπει να κάνουμε να μπορέσουμε να συγκρατηθούμε και η κακή μας αλλοιώση να λύγει στο περιβάλλον μας. Αυτομεψία. Αυτομεψία είναι πρακτική ταπείνωση. Σάμα ουκαρένει έτα μου παμαγκάιτ, κακτά ουκαρέαν σιβά, έτα σάμα ουκαρένει ζνάτσι να δίνει προέβληνα смирение. И практики этой таинственности эльки харм. А когда это смирение проявляем на деле, то есть укоряем самих себя, тогда это привлекает божественную благодать. Каслоти, о Кириос таинист дидоси харм. Потому что Бог смиренным дает благодать, и человек может себя сдержать. Сейчас дадим слово и другим, чтобы успели, очень много, оказывается, подняли руку. Геранда, мы очень-очень благодарим вас за долгожданную афонскую встречу и молитву за нашу дорогую, любимую матушку игуменью и нас грешных. Спаси, Господи. Пандоте прошевкомата и пандоте се кате литургиен ине паруса Геронтиса и оли синодия. Всегда о ней молимся, мы ее очень любим и знаете, что на каждой литургии, каждый день поминаем ее лично и всех сестер с ней. Сегодня είχαμε ένα λυπηρό γεγονός, κυδεύσαμε την ηγουμένη της Μονής Ρουσάνου από τα Μετέωρα. Сегодня такая печальная у нас была, было печальное событие. Похоронили одну матушку из одного монастыря, где я исповедую. Звали ее Филофей. Филофея. Она из один из монастырей Метеор. Που ήταν εκλεκτή μητέρα, εκλεκτή γερόντισσα. Πολύ χαρούσα была матушка, настоящая мама была. Εκλεκτή αμάς. Και οι αδελφές εκεί έχουν μεγάλο πόνο. И сейчас представляете, какая боль у матушек, у сестер. Αλλά προσευχόμαστε στον Κύριο να τους μεταλλάξει τον πόνο σε γλυκύτητα. И молимся много Богу, чтобы их эту печаль в радость Бог переделал. Είναι η πρώτη γερόντισσα στην Ελλάδα που εκοιμήθηκε από κορονοϊό. Это первая была матушка, которая почила от коронавируса в Греции. Την ευχή της να έχουμε. Ее молитва пусть будет с нами. Ιερέι Михаήλ. Геранда, благословите. Господи. У меня Господи. Такой вопрос, немного длинный он. В житии святителя Афанасия Александрийского, в житии преподобного Антония Великого, который написал святитель Афанасий, там мы читаем, что ему было видение о неком безобразном, высоком и страшном исполине, который касается головы облаков и преграждает путь окрыленным душам, которые пытаются подняться в небо. Иде на гиганта Агиос Антониус, опиус акумбусе мето кефали тутон урану, και εμπόδιζε τις ψυχές να πάνε στον ουρανό. Над ними он имеет силу. Και ότι είχε δύναμη πάνω, εξουσία σε αυτές τις ψυχές. Избивает вниз. Και τα πετάει κάτω. А другие имеют быстрые крылья. Αυτοί λέει που είχαν γρήγορα φτερά. И пролетая мимо него, возносится в небо. Μόνο λέει αυτοί που είχαν γρήγορα φτερά προσπερνούσαν τον вот γίγαντα. Как мне, современному священнику, надеяться на то, чтобы получить такую благодать? Εμείς τώρα που είμαστε ιερείς σε αυτούς τους καιρούς, είμαστε, ας πούμε, σύγχρονοι ιερείς, πώς να πάρουμε τέτοια χάρη? Чтобы подняться в небо,
Если мне иногда утром, да. Если мне иногда утром трудно подняться с кровати на молитву. Или подняться со сна. Να έχουμε ταπείνωση. В первую очередь должны иметь, иметь смирение, не иметь большое представление о себе. Когда видит Бог такое расположение, помогает, потому ούτε что Бог, Бог не палач, не судья, а в этой жизни Он нам Отец. И должны делать то, что в наших силах. И Он это видит. И когда мы прилагаем свои усилия, Он дает нам чувство своего отцовства. И автон метапинуси, Патрий Михаил, метапинуси. Так, смиренно живите. Спасибо, благодарю. И в Христополе. Бог благословит. Инга Юмашева. Инга, ты знаешь, не это демонстрировал. Инга Юмашева. Геранда, благословите. Благодарю, Геранда. О, Кириос. Ты знаешь, ты канис, Инга, ты канис. Как дела? Слава Богу. И се меса сти вули тора? Опять там работаешь, где работала? Все так же вашими молитвами. Спасибо большое. Очень рады видеть. Давно не виделись. Да, сердечное спасибо за эту беседу. Очень рады видеть отца Феодоха тоже. Спасибо большое, что вы с нами сегодня. Помним, как встречались раньше. Да, и в Порто-Лагосе чудесные были времена. В Порто-Лагосе там орей сидели. И на какие-то метохи мы сами на плио и трехисти таласа. Да, на нашем подворье будто бы на корабле сидишь и куда-то плывешь. Это правда. Геранда, у меня вопрос, который связан с проблемой выбора. Έχω την ερώτηση που αφορά το πρόβλημα με την επιλογή που έχουμε ο καθένας μας. Человек постоянно вынужден совершать в своей жизни выбор. Выбор в семейной жизни, выбор в профессиональной жизни, в любой другой сфере. Ο καθένας μας σε κάθε περίσταση της ζωής, οικογενειακή ζωή θα είναι αυτό, επαγγελματική ζωή, πάντα αντιμετωπίζει κάποια επιλογή, κάποιο δίλημα. Мы здесь говорим о духовном, и понятно, когда выбор очевиден, который ведет по пути греха и который, собственно, альтернативный. Здесь все просто, то есть мы сверяемся с Евангелием. Κάποια αμαρτία ή κάτι φανερό είναι εύκολο. Ο καθένας μας ξέρει ότι εδώ είναι αμαρτία, εδώ είναι αρετή και πρέπει να διαλέξουμε, ξέρουμε. Αλλά πολλές φορές δεν είναι έτσι εύκολη η επιλογή. Но чаще всего выбор житейский, но определяет довольно серьезно дальнейшую судьбу человека. Μπορεί να είναι μια βιωτική επιλογή που δεν έχει αμαρτία ούτε από εκεί από εδώ, αλλά ανάλογα τι επιλέγει ο άνθρωπος θα έχει επιπτώσεις στο μέλλον και μπορεί να έχει και σοβαρές επιπτώσεις. Конечно, мы все пытаемся понять, на что есть воля Божья, чтобы с ней соотнести свою жизнь и все свои выборы делать по Богу. Όλοι μας προσπαθούμε να μάθουμε βέβαια το θέλημα του Θεού και να κάνουμε τη συνεργία του θέληματός μας με το θέλημα του Θεού. Αλλά. Но вопрос, как нам, мирянам, понимать, на что есть воля Божья, когда это не так очевидно, когда очень Εμείς много сомнений. Απλή θνητή, κοινή θνητή, πώς πρέπει να μάθουμε πού είναι το θέλημα του Θεού όταν δεν έχει και πνευματικό πατέρα, δεν έχουμε κοντά μας, ας πούμε. Есть ли у вас какой-то рецепт или, может быть, особая молитва или особый способ приготовления себя вот для того, чтобы воспринять тот выбор, который
Богу. Υπάρχει κάποια συνταγή ή κάποια ειδική προσευχή ή ο άνθρωπος πρέπει να προετοιμάσει τον εαυτό του με κάποιον τρόπο ούτως ώστε να προσλάβει αυτό το θέλημα του Θεού. Τι να κάνουμε? Θα κάνουμε καταρχήν για προσευχή. В первую очередь надо самим нам помолиться. Η ασφαλιστέρα οδός είναι να ρωτήσουμε τον πνευματικό μας πατέρα. Конечно, самый безопасный путь – это спросить духовного отца после молитвы. Και сήμερα με τα νέα δεδομένα, τα τηλέφωνα, τα τηλεδιασκέψεις κλπ. И сегодня И сегодня это уже легко стало благодаря телефонам, компьютерам, можно связаться с другим человеком легко. Και τότε νομίζω ότι μια συνάντηση και μια συνομιλία με τον πνευματικό πατέρα θα λύσουμε το πρόβλημα. И по-моему так в диалоге с духовным отцом можно найти решение вопросу. Και αν δεν το βρίσκουν? Δεν γίνεται να μην το βρω. Говорю, а если не находим его, найдем, говорит. Κάποιος δεν το βρήκε παλιά, πιο πριν μερικά χρόνια, ένας που είχε ένα μεγάλο πρόβλημα. Я знаю один случай, когда несколько лет еще пока не было таких возможностей. Και кάτι που με συγκίνησε. Не было у него возможности спросить у духовного отца. И знаете, что сделал? Προσευχήθηκα, γέροντα. Подумал, помолился, говорит, хорошо. Είπα τον ακάθιστο της Παναγίας μπροστά στην εικόνα της. Прочитал акафист Божией Матери перед ее иконой. Και έβαλα δύο κλήρους εκεί στην εικόνα της Παναγίας μετά που απήγγειλα τον ακάθιστο. И положил, говорит, два жребия перед иконой Божией Матери. Написал два варианта. Και κάλεσα το παιδί μου 5 χρόνων και πήρε τον ένα κλήρο. Позвал одного ребенка 5 лет и сказал, доставай одну из двух. Και το έκανε αυτό που έλεγε το κλήρος. И то, что он достал, то и сделал, говорит. Και με βοήθησε ο Θεός και πέτυχα. И Бог мне помог, и то, что ребенок достал, там и преуспел. Пишите жребия. Спасибо большое. Можно попросить Геранда ваших молитв о том, чтобы мое, мой путь служения продолжился в том же качестве и на новом этапе. Панагия, на сей динамоник и на сей фотизм. Божья Матерь пусть тебе силы дает и просвещает для правильных действий. Спасибо. Спасибо большое. Алос. Анатолий Китров. Китров. Геронда, благословите. Благодарю, Геронда. О, Кириос. Вот эти ты только сэром. Пиханис, Анатолий, Пиханис. Как дела? Как дела, Анатолий? Как дела, Анатолий? Хорошо, батюшка, хорошо. Все прекрасно. У меня очень длинный вопрос будет. Ну, наверное, он мирской и очень актуален для вот людей, кто в миру живут сейчас. Иисус... И связан опять же с интернетом. Да. Иисус, я родился ему, зафани либо макря, но, намизу, олюс мас проблематизитора. Слушай. Ну, в настоящее время очень сложно контролировать контент, который доступен детям в интернете. Сегодня είναι πολύ δύσκολο να ελέγχουμε το περιεχόμενο το οποίο βλέπουν τα παιδιά στο ίντερνετ. К тому же невозможно оградить детей от компьютерных игр, и зачастую они умеют лучше, чем старшее поколение, пользоваться компьютером, и родителям бывает очень сложно заблокировать неподходящий контент и проконтролировать, как ребенок соблюдает запреты. Και επίσης είναι δύσκολα, πολύ, πολύ δύσκολα να τους στερήσουμε τελείως τα παιχνίδια, ένα. Και από την άλλη τα παιδιά ξέρουν καλύτερα τους υπολογιστές και πολλές φορές οι γονείς δεν μπορούν να τους κλείσουν ή να τους κωδικοποιήσουν έτσι να μην μπορέσουν μετά τα παιδιά να τους ξεγελάσουν. Вторая проблема – это телефон. Когда он появляется у детей, то контролировать еще сложнее. Ну, некоторые родители умеют технически это делать, некоторые нет, и дети обходят это. Τα κινητά τηλέφωνα, μερικοί γονείς ξέρουν πώς να τα μπλοκάρουν, ελέγχουν τα παιδιά, αλλά περισσότεροι δεν το ξέρουν. Вопрос не в том, блокировать ли нехороший контент или не блокировать. Вопрос в том, что
Когда ребенок начинает взрослеть, ему становится 12, 13, 14, 15, 16 лет, и мнение его сверстников, оно очень сильно давит на ребенка. Δεν είναι το η ερώτηση να μπλοκάρουμε ή να μην μπλοκάρουμε. Το πρόβλημα είναι ότι όταν γίνει 12, 13, 14, 15 και το παιδί συνηθίζει στα αυτά τα μέσα τεχνολογικά, πάρα πολύ το πιέζει το παιδί, η γνώμη των συνομιλικών του, πώς σκέφτονται, τι λένε για αυτόν, διότι όλη την ώρα είναι μέσα σε αυτά τα διαδικτυακά. Они говорят ему, что ты отстал от жизни, у тебя нет социальных сетей, ты не можешь искать что-то в Гугле, ты не играешь в такие игры, в которые играем мы, ты отсталый. Συνήθως με έφονται τα παιδιά που είναι από τις συντηρητικές οικογένειες, τους τα με έφονται τα άλλα παιδιά ότι δεν έχουν το Facebook, δεν έχουν Instagram ή δεν ξέρουν να τα χειρίζονται καλά ή δεν παίζουν τα παιχνίδια που παίζει όλος ο κόσμος και τους έχουν για... Πώς να το πω, από κόσμους και καθυστερημένους. И тут идет очень сильная психологическая борьба. С одной стороны, ребенок понимает, и потому что родители объясняют, почему это делается, и он понимает это. Το παιδί βρίσκεται σε μια μάχη ψυχολογική. Από τη μια, η οικογένειά του του εξηγεί το κακό που προκύπτει από εδώ, γίνονται διάλογοι και έχει μέσα του την πεποίθηση την σωστή. Αλλά από την άλλη μεριά υφίσταται αυτή την πίεση από τους συνομήλικους του. Είναι ένα πρόβλημα. Это действительно очень большая, одна из самых больших проблем сегодня. Το οποίο το έχουν όλες οι οικογένειες. Могу сказать, что это в каждой семье то, что спрашивают. Αυτό που πρέπει να κάνετε σαν γονείς, то, что вы можете, σαν χριστιανοί γονείς, то, что вы можете сделать как родители христиане, είναι όσον είναι μικρά και έχουν δεκτικότητα λόγω ηλικίας, να τους δώσετε πνευματική παιδαγωγία. Пока они маленькие и еще могут принимать обучение с вашей стороны, давайте им духовную пищу, духовные знания. Για να μπορέσει η ψυχή να γευθεί τη χάρη. В чем цель? Чтобы их душа вкусила Божию благодать. Μετά που γίνονται έφηβοι, после того, как они станут подростками, όσο και αν θέλετε να τους κατηχήσετε και να τους περιορίσετε, δεν θα τα καταφέρετε. Когда они становятся подростками, уже сколько бы вы их не учили, обучали, наказывали, уже ничего не выходит. Αλλά τι έλεγε ο Άγιος Παπά Εφραίμ? Но что говорил, знаете, святой Ефрем Катунакский? Εάν η ψυχή μέχρι που έχει 12-13 ετών γεύεται Χριστόν δια της μυστηριακής ζωής. Если говорит душа человека до 12-13 лет, пока подростком станет, και αυτόν θα συμβάλλουν οι γονείς αυτό. А в этом должны способствовать, этому должны способствовать, и главную роль в этом играют родители. Τότε και σαν έφηβον κάνουν κάποιον κύκλο. Потом говорит, когда подростками станут, даже если отдаляться и какие-то грехи будут делать. Έλεγε ο Παπά Εφραίμ, ο Καντουνακιώτης, ο Άγιος. Έλεγε. Ναι, повторял отец Ефрем. Η ψυχή που εγεύθη Χριστόν δεν ξεχνάει ποτέ. Душа говорит, то, что вкусила в детские годы, все-таки не забудет. Και πάλι θα επιστρέψει. И может сделает круг, но в конце концов опять вернется обратно. Αν μπορείτε σαν γονείς και παρόλα που κάνουν έτσι παραβάσεις στο ίντερνετ, να τους έχετε σχέση με πνευματικό πατέρα. И то, что вы можете сделать, кроме вот этого начального их обучения духовного, свяжите их с духовными людьми, чтобы они имели контакт с духовными людьми. Μόνο η χάρη, Ανατόλη, θα συμβάλλει και θα βοηθήσει να μην παρασυρθούν. Только Божья благодать, Анатолий, может человеку помочь, чтобы его не увлекли все те течения, о которых ты говорил. Только Божья благодать поможет, иначе невозможно. И очень много молитесь о своих детях. Я понял. Хорошо, спасибо. Прошу молиться. Да, Христ. Патир Андрей.
Отец Андрей. Протоиерея Андрея Алешин, Кипрская православная церковь, митрополия Томасу. А, Патер Андрея. Церковь Кипрская, Патер Андрея. Разговаривайте по-гречески. Я мало, у меня мало практики, потому что я служу в русском храме. Ерунда. Στη ρωσική ενορία και δεν έχω πολύ практики, δυστυχώς. Мы вас, вы знаете, очень любим, особенно в митрополии Томасу, и всегда рады, когда вы приезжаете к нам на Кипр. Εμείς σας αγαπούμε, όπως ξέρετε, ειδικά στη Μητρόπολη της Томасу. Αγαπούμε πολύ και εμείς τον Μητροπολίτη εκεί. Мы очень любим Владыку Исаию. Ο οποίος έρχεται στο Άγιον Όρος τακτικά. Он часто приезжает на Афон. Και πάντοτε είχαμε καλή σχέση από μικρή. Мы, знаете, очень давно уже дружим с ним. И очень рад, что очень много усилий прилагает к жизни епархии, чтобы Христа правильно людям передать. Сегодня, Геронда, два митрополита Кипра выступили против мер карантина, вот в частности, что касается закрытия храмов для верующих во время Рождества. Сегодня два митрополита из Кипра, как вы знаете, дилусан την αντίδρασή τους εναντίον των μέτρων της καραντίνας για να κλείσουν οι ναοί τα Χριστούγεννα, όπως γνωρίζετε. Δεν το ξέρω, δεν το ξέρω αυτό, αλλά το ακούω. Да, вот от вас сейчас слышу еще, нет у меня еще достаточной информации, да. Да, это митрополиты Исаия и митрополит Морфу Неофит. Είναι ο δεσπότης μας, ο Ισαΐας και ο Μόρφου Νεόφυτος. Μάλιστα. В эти трагические времена мой митрополит Исаия сказал, что мы должны очень много молиться. Ο σε αυτούς τους τραγικούς όντως καιρούς, ο митрополитης μας είπε ότι πρέπει να προσευχόμαστε πάρα πολύ. У меня вопрос такой. Как вы считаете, Геронда, если все православные священники будут служить каждый день, именно каждый день, божественную литургию, будет ли от этого польза нашему обществу, церкви и самим священникам? Εσείς πώς νομίζετε, αν όλοι οι ορθόδοξοι ιερείς, όσοι μπορούν τουλάχιστον, θα κάνουμε λειτουργία καθημερινή για αυτό το θέμα συγκεκριμένα, θα ωφεληθεί η κοινωνία, το κράτος και οι ίδιοι? Οπωσδήποτε η καθημερινή θεία λειτουργία έχει μεγάλη δύναμη. Έχει μεγάλη δύναμη. Безусловно, ежедневная литургия имеет величайшую силу. Αλλά δεν μπορεί, νομίζω, κάποιος επίσκοπος να υποχρεώσει όλους τους ιερείς να κάνουν καθημερινή λειτουργία. Υπάρχουν πολλά προβλήματα. Но, к сожалению, наверное, будет сложно всем архиереям дать такое благословение всем священникам, потому что, как вы знаете, есть ряд проблем, в силу которых это очень трудно применить. Дай Бог, если бы это было бы возможно, и чем чаще служат, конечно, есть польза и общественной же, и обществу, и им самим, и всему миру. Конечно, величайшая польза от божественной литургии. Спасибо, Господи, Геронда. Дай Бог здоровья вам. И ждем вас на Кипре. Сас переменимы с Кипром. Дорогие мази су. Тора зуме не по англизму, Петр Андрей. Богородица с вами, но видите, сейчас все живем вынужденно в затворе. Дорогие на сас кипаз. Богородица с вами. Сольба монастыри. Благословите, дорогой батюшка. О Кириос, о Кириос. Бог благословит. Да, мы очень рады за предоставленную возможность с вами встретиться, услышать. Хероместе поли την ευκαιρία που να σας βλέπουμε, να σας ακούμε. Και εγώ χαίρομαι που σας βλέπω, Γερόντισσα. Я тоже очень рад, что вас вижу. Δεν θα ξεχάσω τη συνάντησή μας στην Κατερίνα. Не помню нашу встречу в Греции. Κατερίνα. Я в ту С той сложной обстановки всего мира
ваше теплое общение с нами дает нам духовные силы, дает нам разумление. И мы, в свою очередь, очень благодарны вам за такую возможность. Желаю... Επικοινωνία μαζί σας μας δίνει πολύ έμπνευση πνευματική, ενισχύει πνευματικά και εμείς χαιρόμαστε πολύ που κάθε φορά επικοινωνούμε. Εμείς πάντα ευχόμαστε για εσάς. Αμέ, στο αιώτσιρι, ψήντα μόλι. Και τώρα είναι ευλογία που επικοινωνείτε στο και με αυτόν τον τρόπο άμεσα με το Άγιο Νότο. Сейчас тоже благословение Божие, что хотя бы таким путем, но можем так сафона прямо с вами общаться. Спасибо, Господи. Мы вот сейчас собраны все вместе в храме Святой Блаженной Матери нашей Ксении Петербургской. Это сестры, сотрудники обители, наши доблестные помощники, учителя, которые разделяют труды по нашему монастырю вместе с нами. Αυτοί είμαστε τώρα στο ναό της Αγίας Ξένης, είναι οι αδερφές, αυτοί από το Ορφανοτροφείο, αν δεν κάνω λάθος, και δάσκαλοι πάλι αυτοί που βοηθούν τις μοναχές. Να σας ευλογεί όλους η Παναγία. Παγκαρότητα που σας ευχ βλαγκασλαβεί. Ευχαριστώ, Господи, У нас к вам, батюшка, такой вопрос и просьба ваших святых молитв, вашего благословения на наши труды. Ναι, εκτός από την ευλογία που θέλουμε για τα έργα που κάνουμε την όλη τη ζωή της Μονής, θα την ευχαριστήσει. Особенно нас сестрами волнует следующий вопрос. Εμάς μας με τις αδελφές μας ανησυχεί το εξής. Ситуация заключается в следующем. Наш монастырь, по милости Божией, как вам известно уже давно, занимается воспитанием, образованием детей. Όπως ξέρετε, από καιρό η Μονή μας ασχολείται εκτός από τα πνευματικά και με την παιδαγωγία, έχει η ορφανοτροφία. Η μολατόγω ποκαλήνια. Она имеет την ανατροφή της νέας γενιάς. У нас есть детский сад, общеобразовательная школа, профессиональный колледж. Все эти образовательные ступени аккредитованы со стороны государства, так и со стороны церкви Московского патриархата. Έχουμε και το νηπιαγωγείο και το δημοτικό και το γυμνάσιο και νομίζω και το λύκειο. Και μάλιστα όλα είναι επίσημα καταχωρημένα και αναγνωρισμένα και από το κράτος και από την Εκκλησία. Είναι ευλογία αυτό, είναι ευλογία. Это тоже Божие благословение. Спасибо. Студент обучается по трём специальностям. Хоровое дирижирование, поварское и швейное дело. В общей сложности на сегодняшний день на нашем попечении 150 детей студентов. Τώρα έχουμε 150 παιδιά. Μα поступает очень много просьб принять на воспитание и обучение. Но мы не можем, так как уже не хватает помещений, даже для проживания сестер. Αλλά δεν μας φτάνουν τα κτίρια. Έρχονται πολλές αιτήσεις για να δεχτούμε και άλλα παιδιά. Αλλά κτίριακά δεν ανταποκρινόμαστε πλέον, επειδή δεν έχουμε και χώρους για αδερφές πλέον. Весь процесс происходит внутри обители. И хотя... Αυτά, μέσα στο συγκρότημα της Μονής. И хотя наша деятельность имеет хорошие успехи, однако превалирует над монастырем и тем самым стесняет его. Ситуация складывается такая вот напряженная, потому что мы беспокоимся с сестрами, о судьбе монастыря в смысле развития монашеской жизни, монашеского... Αλλά καταλαβαίνετε παρόλη την αυτή την ευεργετική δράση προς τις ψυχές αυτών των παιδιών, εμείς προβληματιζόμαστε για το πόσο θα ανταποκρινόμαστε στα μοναχικά μας καθήκοντα με τόσο βάρος εξωτερικό. Мы очень молимся, переживаемся в монастыре, хотим, чтобы развивался полноценно, и пополняться новыми подвижниками. Эмис продиснуста отведаме ту монастири на анаптистете ке на эрхонте ке нес монахес ке
аскетика на анаватьми за другим оно сказать, что великий здрасте. Просим вас, дорогой батюшка, помолиться на святой горе. Баракалуми, агапите, батюшка, на канте посетке на свою норость. На строительство учебного центра. У нас имеется земля рядом с монастырем, примыкающий к монастырю. Есть все коммуникации, есть эскизный проект. И, конечно, необходимый наш уже сложившийся опыт. Учебный состав, академический состав. Παρακαλώ, έχουμε και σκεφτόμαστε έξω από το μοναστήρι, έχουμε και οικόπεδο, λέει, έχουμε και χώρο, έχουμε μελέτη και θέλουμε να κτίσουμε από εκεί για να είναι ξεχωριστά το, αυτό το σχολείο όλο και να είναι... Γερόντισε, είναι πολύ καλά που σκέφτεστε. Τα σάμα επράβηλα εμάτους κάπου... Να κάνετε έξω το σχολείο από το μοναστήρι. Если сможете сделать школу перенести образовательное учреждение, перенесете за стенами монастыря. Και να εργάζεσαι στην Ιεραποστολή όσο μπορείτε, εκ του περισσεύματος και όχι εκ του πνευματικού υστερήματος. И как вы сами сказали, самое важное, чтобы вы занимались своими духовными обязанностями и воспитанием и всеми другими внешними делами занимались в то время, которое остается у вас от духовной жизни и духовных обязанностей ваших. Και είναι πολύ καλά που σκέφτεστε να δώσετε βαρύτητα στην πνευματική ζωή των αδελφών μοναζουσών. Вы правильно делаете, что считаете духовную жизнь сестер самой главной, то, что может делаться в монастыре. Και εκεί να κάνετε τον οβολό σας, να τον καταθέτετε για την, έτσι, για την καλλιέργεια των νέων ανθρώπων, αλλά εκ του περισσεύματος σας και όχι εκ του υστερήματος. Но воспитание детей – это очень важное дело, но несмотря на это, для вас она должно быть все-таки второстепенным в сравнении с вашей духовной жизнью и духовным внутренним развитием. Спаси Господь, дорогой батюшка, просим святых молитв. Христу, Ерунда, на Баракалу. Παναγία να σας σκεπάζει. Божия Матерь пусть вас покрывает. Και να βιώσετε τα Χριστούγεννα, την εορτή αυτή τη μεγάλη. Чтобы Рождество опытно и благодатно все встретили и пережили. Να γεννηθεί ο Христос στη φάτε της καρδιάς μας. Чтобы Христос родился и в наших душах. Όπως χαίρεται η Εκκλησία, δεν γιορτάζει την δεσποτική αυτήν εορτή και κάθε δεσποτική εορτή απλώς ιστορικό του τρόπο. Вы как знаете, церковь не празднует эти господские богородичные праздники только как исторические события. Σήμερον Χριστός γεννάται. А что говорим на службах постоянно? Όχι πριν από 2000 χρόνια. Сегодня рождается Христос. Не 2000 лет назад, а сегодня. Γιατί λέει η Εκκλησία σήμερον? Почему говорит церковь постоянно сегодня? Γιατί μπορεί να γεννηθεί στην καρδιά μας. Днесь. Почему днесь? Почему сегодня? Потому что опытно мы можем все эти события переживать и прямо сейчас. Διότι το σπήλαιο της Βηθλέμ είναι και αυτό στην Αγία Τράπεζα. Потому что то, что в пещере Вифлеме была, то же самое и на каждом святом престоле в каждом храме. Спаси Господи, батюшка, просим святых молитв. Παρακαλώ να ευχηθείς. Να προσεύχεστε και για μένα, Γερόντισσα. И вас прошу тоже взаимно прошу молитв. Έχω και εγώ ανάγκη πολύ προσευχής. Я тоже очень нуждаюсь в молитвах. Αγί Господи вам. Και ευχές τον Κύριο Παύλο. Κύριε. Γέροντα. Пашка, благословите. Монахиня Паисия. Είναι μοναχή η Παϊσία. У нас есть один вопрос. Έχουμε μια ερώτηση. Мы неоднократно сталкивались с такими случаями, когда священнослужители препятствуют своим духовным чадам поступать в монастыри. Πολλές φορές αντιμετωπίσαμε περιπτώσεις που οι ιερείς
εμποδίζουν τα πνευματικά τους παιδιά να γίνονται μοναχοί. Отговаривает от этого шага тех, кто обращается к ним за этим за благословением. Πάνε, δηλαδή πάνε, πάνε οι άνθρωποι, ρωτάνε τους πνευματικούς να γίνουν μοναχοί, όχι, και οι ιερείς τους αποτρέπουν. Οι ιερείς αυτοί, αδελφοί Παϊσία, οι ιερείς αυτοί που κάνουν αυτό το πράγμα, κάνουν πνευματικές εκτρώσεις. Люди, те духовники, которые без видимой причины мешают людям становиться монахами или монахинями, делают духовные аборты. Όπως μια μητέρα κάνει σωματική έκτρωση, δυστυχώς, έτσι και ο ιερέας αυτός που δεν αφήνει τα πνευματικά του παιδιά να γίνουν μοναχοί, κάνει πνευματική έκτρωση. Также, как и женщины не дают родиться ребенкам и убивают их в своих чревах, делают аборт, так и эти люди не дают родиться духовным людям, то есть стать монахами или монахинями. Я объясняю свою позицию тем, что сейчас в последние времена надо спасаться в общинах и в миру. Понятно, что с одной стороны это искушение, неплохая возможность для выявления подлинного стремления человека к монашеству. Но с другой стороны в монастырь надо готовить и взращивать кадры. И вот эта позиция у нас, конечно, вызывает очень глубокое сожаление. Лене, вот είναι έσχατη καιρή και καλύτερα να, επειδή γίνονται και πολλές αποτυχίες στα μοναστήρια, καλύτερα να σώζονται στις κοινότητες στον κόσμο. Είναι πλανεμένη σκέψη αυτή, είναι πλανεμένη σκέψη. Это очень большое заблуждение. Неправильная эта мысль. Και εγώ συστήνω ότι εάν κάποιον παιδί έχει μια έφεση προς τον μοναχισμό, να φεύγει από τον έγκαμο ιερέα, να τη λέει αυτό σε έναν μοναχό που έχει γνώση, είναι ιερομόναχο πνευματικό, που έχει μια μπύρα για τα πνευματικά του μοναχισμού. Я вообще считаю, что те люди, которые думают о монашестве, они, как только начнут думать о монашестве, лучше, чтобы они нашли духовника уже монашествующего, не ходили уже к женатым священникам, а ходили к тем, у которых есть опыт духовной жизни, монашеская опытная духовная жизнь. Спасибо, Господи. Хорошо. Благословите, батюшка. Благодарите. Меня зовут Дарья, я являюсь студенткой колледжа, членом отделения Николы Сорбинского женского монастыря. Имя Даскарла, имя Мамуса, имя Кисту Орфану Трофею. Так. Вопрос такой. Как быть в ситуации на сегодняшний день, когда студенты не могут учиться, потому что их переводят на дистанционное обучение? И возможности получать знания все становится с каждым днем все меньше. Нынешняя молодежь понимает, что деградирует, и старается и хочет получать знания, но нет возможности. Симера и экмасис, которая идили экс апостасию. Και τα παιδιά καταλαβαίνουν ότι υποβαθμίζονται όσο και να είναι, δεν μπορείς να αποστάσεις να παίρνεις, να πάρεις την ίδια μόρφωση στο μονοσά για να εργαζώσει. Και θέλει να παίρνει μόρφωση, αλλά δεν μπορεί. Είναι ένα πρόβλημα αυτό. Это проблема. Αλλά όμως δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο καλύτερο. Сейчас, по-моему, ничего, к сожалению, не можем сделать. Я попробую мотивировать, чтобы ты морфоси на диавазике катедия моносту. Сейчас, наверное, настало время, когда сами ученики должны сами проявить инициативу и самим больше читать, заниматься самим независимо больше. Благослови. Батюшка, я являюсь преподавателем в школе. Наша школа называется «Добрая школа на соль».
Εγώ είμαι δασκάλα στο σχολείο, το οποίο λέγεται το αγαθό σχολείο στη Σόλμπα, με η τοποθεσία. Я благодарю Господа и Матерь Божия за такую нечаянную радость общения с вами. Ευχαριστώ τον Θεό για την αυτή την απροσδόκητη ευκαιρία να επικοινωνούμε μαζί σας. Вопрос в следующем. Сейчас в нашей стране началась вакцинация от коронавируса. Άρχισαν τώρα στη χώρα μας να βάζουν εμβόλια από το κορονοϊό. Τώρα στο παρόν ακόμα αυτή υπάρχει εθελοντικά μπορεί κάποιος να πάρει αυτό το εμβόλιο. Что нам делать, чтобы избежать вакцинации от коронавирусной инфекции, если она станет принудительной? Αν αύριο γίνει αναγκαστικά τα εμβόλια, τι πρέπει να κάνουμε? Ακούστε, εμείς αυτή τη στιγμή βρισκόμεθα στην έρευνα των εμβολίων, διαφόρους επιστήμονες, χριστιανούς. Смотрите, на настоящий момент мы совещаемся тоже с разными врачами, преподавателями, учеными. Πρέπει να ερευνηθούν τα εμβόλια. Стараемся найти ответы, что к чему в этих вакцинах. Και θα το δούμε. Наверное, будет ответ у церкви на этот вопрос. Пандос, более υπάρχουν και για την γρήπη και για την μηνυγκίτιδα και για την άλλες ασθένειες υπάρχουν. Καθε αυτό εμβόλιο δεν είναι κακό. Ναι. Το καθε αυτό εμβόλιο δεν είναι κακό. Τα сама вакцина не является злом, потому что не забывайте, что все мы делали прививки от разных болезней. Важно содержание, какой состав будет у этих вакцин. Γι' αυτό και εμείς εδώ στο Αγιώρος το ερευνούμε αυτό το θέμα. Να μην βιαζόνται δηλαδή μετά. Δεν πρέπει να βιαζόμαστε. Поэтому не будем пока спешить с выводами, какие будем делать или нет. Посмотрим, выясним, будем совещаться, общаться и потом решим. Διότι τώρα βλέπετε, λένε και διαβάζουν και εγώ, ότι ξέρετε, οι έγκυες να μην κάνουν εμβόλια. Видите, сейчас разное слышится. Некоторые говорят, что нельзя делать никому. Некоторые, что нельзя беременным. Понятно, что все спешим, чтобы пандемия закончилась. Но нельзя тоже спешить с вакцинами. Должны позаботиться все лучше, чтобы были более качественными. Το διερευνά το εμβόλιο. И вам тоже, και να μην ανησυχείτε. Ναι, και να μην ανησυχείτε. И вы можете тоже не переживать, потому что знаем, что и ваша церковь очень об этом заботится, чтобы знать качество этих вакцин и отдать эти ответы своим чадам. Πάντως κάποιος συμπατριώτης σας πόβαλε εμβόλιο, βιάστηκε και έβαλε, μου λέει δεν μου έκανε τίποτα. Δεν με ωφέλησε. Да, знаю случаи, когда делали вакцину и не было эффекта. Διότι του είπανε αυτό, όταν βάλει εμβόλιο, να αυξάνονται τα αντισώματα. То есть не увеличились антитела, как говорят. Και μου είπε στο τηλέφωνο ότι δυστυχώς τα αντισώματα λιγόστεψαν από ό,τι είχαν λιγότερο τώρα με το εμβόλιο. Не то, что не увеличились антитела, а говорит, даже уменьшились. Γι' αυτό και χρειάζεται προσοχή και διερεύνηση. В этих вещах нужно время и внимание, и надо исследовать вопрос получше. Παναγία μαζί σας. Божия Матерь с вами. Τώρα πρέπει να σταματήσω από μελού. Татьяна Егорова. Татьяна Егорова. Татьяна Егорова. Дорогой батюшка, слышно меня? Я не знаю, батюшка, я первый раз вас слышу и вижу, и от всего сердца хочу вас поблагодарить за служение Христу, нашему Богу. Сейчас люблю я против ураги со сакуса, и в Христу люблю это Христу. Спасибо, Господи, батюшка. Помоги вам, Господи. Я вам очень благодарна за все ваши труды.
за труды для ваших чат, за молитвенные труды, за то, что вы делаете за все, для всех людей, за все ваше служение. И Панагия на Мазиса скорее. Божья Матерь пусть будет с вами. Спасибо, Господи, батюшка. А кури поте. Кури, дочка. Батюшка, вопрос такой. Вы не подскажете, а в России что-то планируется еще? Вот, может быть, какие-то святыни? Вот как вы говорите, Пресвятой вот пояс? Может быть, еще что-то в ближайшие годы? Ми посехите скупо се просехи хроня наферете капио алло ιεροκοιμήλιο που σαν αναφέρετε την Αγία Ζώνη κλπ. Τώρα δεν σκεφτόμαστε για την ώρα, αλλά στο μέλλον δεν το αποκλείουμε. Пока нет конкретных планов, но может быть в следующие годы будет что-то. Спасибо, Господи, батюшка. Спасибо вам за ответ. Помоги вам, Господь, во всем. Христос вес на свой тай. Иван Бультник. Батюшка, благословите. Это ерунда. У нас вопрос от нашей семьи. Да, да, да. Как лучше всего проводить семейный отпуск, чтобы быть максимально, получить максимальную благодатную отдачу для всех членов семьи, чтобы восстановить ресурсы, укрепить духовное и развить отношения друг с другом? Μια οικογένεια σαν εμάς τώρα, πώς πρέπει να περνάμε τις ελεύθερες ώρες τις διακοπές μας, ώστε και την χάρη να λαμβάνουμε και να ενωνόμαστε πιο πολύ. Όπου και αν πάτε. Κοντά από την υγεία. Όπου και αν είστε. Что бы вы ни делали. Πρώτος σκοπός σας να είναι ο Χριστός. Всегда главной целью ставьте Христа. Και σας λέγω αυτό του Αγίου Χρυσοστόμου. И то, что говорил святой Иоанн Златоуст. Πάντων απόλαυσον, всего вкушайте, αμαρτίας απόστητε. Греха остерегайтесь. Αυτό να κάνετε. Если это будете делать, будет то, что... Югесте макрад из Василия στον ουρανό. Не будете далеки от Небесного Царства. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо, Господи. Валентина Аверьянова. И Валентина, и фили вас. Здравствуйте, Геронда. Благословение. Валентина, Дмитрий. И влепо кала, ты, Валентина. Влогимене на ис. Хорошей форме, Валентина. Спасибо, Господи. Батюшка, здравствуйте, отец дорогой Федор, здравствуйте. Еще, я еще помню все тепло рукопожатий, недавно мы виделись. Батюшка, вопрос у меня. В связи вот с событиями всякими, болезни, экономические ситуации в стране, в странах, ну, в мире, большая наполненность информационная негативом. Тора мяс ολοαρρώστιες, θάνατοι αυτά, από την άλλη οικονομική κατάπτωση, ό,τι και ανοίγεις και ό,τι ακούσεις, όλα είναι αρνητικά. Очень тяжело сохранить мир. Ну, за себя скажу, не получается. Ένας λαϊκός δυσκολεύεται πάρα πολύ να διατηρήσει την εσωτερική του ειρήνη, ηρεμία σε αυτή την τρελή κατάσταση. Срываешься на ближних, и нету мира в душе. Και μετά καταλαβαίνετε, επειδή χάνουμε και την δική μας ειρήνη εσωτερική, μετά μεταφέρουμε και νευριάζουμε, θυμώνουμε, οργιζόμαστε κλπ. Батюшка, как поставить стену вот между моим миром, да, моим близким кругом, семьи, друзей и внешним миром, чтобы не вмешивался он таким образом, явно, ну, и... Да.
ti pos prebi na kanume na fragmo na tiho metaxi tu exoteriku kosmu ke tu diku mu kosmu ti sikogenias mu to filon mu to kiklo mu oste na min isvali toso epithetika o kosmos na iparchi monima и пандодинамос харис то аю премвато стен кардия су. Надо заботиться, Дмитрий, о том, чтобы в наших сердцах постоянно пребывала всемогущая Божия благодать. О антропос по ефти Христон, когда человек, который вкусил Христа, оти ки ан эхи эксотерикес перипетиес ке проблемата, что бы то ни случалось внешне, и ирины ке гликитис стен кардия ту. Мира и сладости сердца, духовной сладости никогда не теряет. Я в том, осом борис, на гапишуме то Христо. Поэтому должен человек целью поставить. Христос самозлись, ора та проблема та кеда эксотерика, кеда эсотерика. Любить Христа, мецендолес, не? Соблюдая заповеди, возлюбить Христа, и Христос решает потом не только внутренние, но и внешние проблемы. Και αυτό επιτυχάνεται μέσα στην Εκκλησία. И этого можно добиться, живя в церкви, в молитве, в исповеди, в диакинонии, в божественном причастии, и в чтении Евангелия и других духовных книг. Особенно рад, что вижу Валентину в хорошем состоянии. Батюшка, у меня было много слов добрых вам. Είχα πολλά λόγια ετοιμάσει να σας πω, καλά λόγια. Ну, я думаю, вы знаете, очень мало времени, не очень много времени осталось, но скажу... Ξέρετε όμως, λίγος χρόνος έμεινε. Мы очень любим, вы всегда в наших молитвах, Отец. Σας αγαπούμε πολύ, вы πάντα είστε στις προσευχές μας. Εγώ πάντα σας μνημονεύω σε κάθε λειτουργία μου. Я вас на каждой литургии поминаю, каждый день. И мы верим, что скоро мы сможем встретиться в любой точке мира с вами, будут открыты границы. Και πιστεύουμε ότι σε οποιοδήποτε σημείο της γης κάπου θα συναντηθούμε σε κοντινό μέλλον. Οπωσδήποτε. Обязательно. Господи, и пока в связи с этим вопрос. Нам необходимо всеобщее покаяние. Скажите, как оно должно выглядеть? Нам в церквах должны сказать, что встаем на колени и молимся, или это домашняя молитва? Капу легате и капу акусаме, оти я на терматисте авти катастаси, преби на гини мя метания католики, мя оно... Метания, метания, авти та мас оси. Не, практика, лей, пос на то кануме, се олес с эклесиес на гонатисуме мя мера, лей, пос на ти на кануме. Преби эклесия ке и пневматики ετσιπημένες на... συνεχώς να διαβάζουν προσευχές, να κάνουν λιτανίες όσων μπορούν, έτσι, να μετανοούμε όλοι μας, όλοι μας. Nada, χρειάζεται μια καθολική μετάνοια. Как говоришь, надо все общее надо покаяние принести. Духовники, наверное, пастыри церкви тоже постоянно к покаянию должны призывать, крестные ходы совершать, молитвы читать, покаяние. Бакаяни, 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 бакаяни. Господи, помилуй нас. Спасибо, Господи. Εμείς κάθε μετά την οπισθάβουν ευχή κάθε μέρα, γονατούμε όλοι και προσευχόμαστε για αυτήν την πανδημία. Мы здесь на каждой литургии, после заамвонной молитвы, все встаем на колени и читаем одну большую специальную молитву, чтобы Бог этот вирус остановил. Και κάνουμε λιτανίες κάθε τόσον, μετά η αλήψα με την Αγία Ζώνη και παρακαλούμε. И время от времени совершаем мы крестные ходы раз в несколько недель. Берем с собой все святыни монастыря и делаем крестный ход, обходим, читаем молитвы специальные. Хорошо, хорошо, Валентина. Спасибо. Хорошо, очень рад был вас видеть. Просим вас молитвы. Спасибо, Господи. Любов Простакисина. Ποιος είναι? Λούμποφ προς τα Κίσινα. Λούμποφ. Δεν καταλαβαίνω. Να, αυτή. Отец Ефрем, благословите. Ευλογείτε, Γέροντα. Спасибо вам за то, что молитесь и наставляете наших детей, Валю и Диму Верьяновых.
Спасибо, что... Спасибо. Вам здоровья и долгих-долгих лет жизни. Да. Мы вас очень любим, хотя и лично не знакомы. Валентина у нас чудо вообще. Как она и что она? Чудо-чудо. Чудо-чудо. Спасибо большое. Я хочу вас спросить... Мы поздно пришли к Богу, в принципе. Мы всю свою сознательную жизнь прожили, вы сами знаете, при советской власти. Но мы все-таки... Одну минуту. Эми солити зоимас, энгноси зоимас, перасаме стон коммунизмо стин Атхея, уте кан ксераме ти ине ο Θεός. Και ήρθαμε στο Θεό πολύ, πολύ αργά. Δεν είναι ποτέ αργά. Хотя никогда не поздно. И у меня такой вопрос. Вот всем ли христианам нужно, чтобы был духовник? Обязательно. И ερώτηση μου είναι, όλοι οι христиане πρέπει οπωσδήποτε να έχουν πνευματικό πατέρα? Πάντα. Обязательно. Έχετε εκκλησιαστικό γάμο? Вы, кстати, венчаны? Расскажи. Πες εσύ, λέει. Πρέπει να κάνετε венчаны. Что-то там нехорошо пахнет. Должны повенчаться. Созвазу эпитимию, на канете. Назначим прямо дату сейчас. Деца кинонадия, ден канете гаму эксерно. Песте την ημερομηνία. Μετά τα Χριστούγεννα γάμο. Εκεί κάνουμε μετά τα φώτα. Μετά τα φώτα. Как только пройдет Богоявление, крещение, то есть 19 января, при первом возможном дне будете венчаться. Ответственным назначается муж. Сергей. Слышал. Сергей, и поскесе? Обещаете перед всеми здесь? Обещаю. И поскесе. Лета до фото гамо. Как только пройдет крещение, венчаемся. Все, дело решено. Спасибо вам. Спасибо. Здоровья, счастья вам, всего самого-самого доброго. Будьте здоровы и живите долго. И назите пола хроня. Панагия Мазис. Божья Матерь пусть будет с вами всегда. Спасибо. Анастасия Ф. Анастасия. Анастасия. Геронда, благословите. У меня короткий вопрос. Что значит любить Бога? Как это проявляется? Как это вообще понять, вот, что ты любишь Бога? Αναφέρατε τώρα να αγαπούμε τον Θεό. Πώς εκφράζεται, πώς γίνεται συναισθηματικό. Μας το είπε ο Χριστός ο ίδιος, μας το είπε ο Χριστός. Χριστός же сам сказал. Ο έχοντας εντολάς μου και τηρών αυτάς, ούτως εστίν ο αγαπώνουμε. Тот, у кого говорит мои заповеди, то есть кто изучает, кто держит мои заповеди и исполняет их, тот и является тем, кто меня любит. То есть кто меня любит, тот соблюдает мои заповеди. И тирисе тон эндолон, Анастасия. И тирисе тон эндолон. Соблюдение заповеди, Анастасия. Δεν είναι νομική κατάσταση. Это не юридические, так сказать, нормы. Не имеет... Δεν έχει ηθικιστικών χαρακτήρα. Это не имеет только этическую. Έχει θεραπευτικών χαρακτήρα. А соблюдение заповеди και это έρχεται энергия, хариτος στην καρδιά μας. Целительный процесс. Έρχεται энергия, хариτος στην καρδιά. Когда соблюдаем заповеди, приходит... Μας οδηγεί σε πόθον και θείον έρωτα. Приходит Божия благодать в наших сердцах и рождает там, порождает любовь к Богу. Спасибо. Спасибо. Мы любим вас, отец Ефрем. Таня Тузенко. Татьяна Тузенко. А слышно меня? Слышно? Батюшка, очень рады вас видеть, благословите. Очень скучаем по вам. Божья Матерь с тобой. Спасибо, Господи, батюшка. Очень скучаю и надеюсь, да, в скором времени вас увидеть
очень близко. Пистеуме синдома на саздуме абуконда, эхиморопис. Здоровье, самое главное здоровье. Это моя младшая, да? Мария. Похоже на тебя. Да, очень похоже, очень похоже. Композитор. Бедный, не очень хочет сидеть. Действительно, кафедры сына того. Эйни мун кроби, да, кястина. Эх, дети. Да. Батюшка, сейчас очень сложное такое время для нас, для всех, и вот самое основное это в том, что мы потеряли возможность близко видеть друг друга, да, общаться, и для человека, мне кажется, это очень важно. То и дисколия, что он нинкерон, и не что ты стерумасте ди кинония диазосис, и я думаю, είναι πάρα πολύ σημαντικό οι άνθρωποι να επικοινωνούν διαζώσεις ένας με τον άλλον. Близкое душевное тепло, которое не хватает каждому человеку. Είναι μια ψυχική θέρμη, ένα συναίσθημα ψυχικό το οποίο μας λείπει τώρα όλους μας, επειδή το στερούμαστε. Ξέρετε, το στερούμεθα, Τατιάνα. Περιποιού, Τατιάνα. Αλλά αυτό που μας καλύπτει, ποιο είναι? Η κοινωνία με τον Χριστό. Мы, да, лишаемся общения друг с другом, но не забывай, что в это время мы должны это восполнять нашим правильным общением со Христом. Человек создан общительным существом. Почему у него тяга к общению? Потому что у него есть в первую очередь возможность вложена в него эта тяга к общению с Богом, со Христом. Если общается правильно со Христом, тогда общение и с другими людьми является настоящим. Потому что за общением с людьми извините, когда общается с другим человеком правильно, у него нет тогда себялюбия, выгоды, то есть общается бескорыстно и чисто для по-человечески. Διότι η ανθρώπινη κοινωνία μεταξύ των ανθρώπων που εμπερικλείεται η δονή δεν είναι αληθινή. Потому что общение среди людей, которые как предпосылку имеет наслаждение греховное, не является настоящим или правильным общением между людьми. Да, батюшка, спасибо, Господи. Батюшка уже ответил на мой вопрос. Божья Матерь с тобой. Очень рад видеть. Батюшка, очень скучаю по вам. Очень люблю. Георгий Дмитриевский. Дмитриевский Георгий. Батюшка, добрый вечер. Благословите, батюшка Ефрем. Батюшка, слава Богу, как-то и мне тоже с вами посчастливилось увидеться один раз в алтаре. Тебе, Маша, батюшка. Чтобы не упал сзади. Не пойдет. Батюшка, у нас... Лицо помню, но не помню, где и как. Батюшка, у нас такой вопрос. Вот, я много работаю врачом-стоматологом. Вот, дети на маму похожи. Батюшка, у нас такой тоже вопрос. В общем-то, он касается сохранения Духа Святого в доме и как его накопить. Потому что, поскольку я много работаю, жена тоже устает, вот, и я даже порой еду с работы, и меня гложет совесть о том, что я не прочитал там утренние, вечерние молитвы. Его дулево поли, сихономе прои прои, февго эхоме арга, и полез форес, пароло пу то прото зитима мас ине, пос на апоктисуме ке на оксануме то пневмагио сто спиди мас ти. Αλλά πάω νωρίς στη δουλειά, έρχομαι πολύ αργά και πάντα έχω τύψει συνείδηση ότι δεν διάβασα οι πρωινές προσευχές, οι βραδινές προσευχές.
όσο μπορείς, πώς τον τρώνε ο Μάρτυρος. Γιώργιος. Γιώργη, όσο μπορείς να κλέβεις περισσότερο χρόνο στο σπίτι. Во-первых, выкрадывай больше времени для семьи, сколько можешь. Για να συγχαίρονται και η σύζυγός σου και τα παιδιά σου. Работа, работай, но должна и жена, и дети тобой радоваться. Διότι, παιδί μου, και 48 ώρες την ημέρα θα δουλεύουμε. Если бы 48 часов у тебя было для работы, тебе не хватило бы. Λίγο περισσότερο χρόνο στο σπίτι. Поэтому немножко больше времени выкрадывай для семьи. Άλλο, ευχή, να προσεύχεστε μαζί όλοι, να προσεύχεστε. Και αν δεν μπορεί χρόνο, δεν έχει πρωί και βράδυ να διαβάσει. Να προσεύχονται, να βρίσκονται σε ένα χρόνο. Να χαντείτε βρέμια, чтобы вместе молились, хотя бы немножко. Και στο αυτοκίνητο να προσεύχεστε. А ты, когда едешь и нет времени утро-вечером молиться, в машине молись. Понял, батюшка. Батюшка, и еще у нас один вопрос от жены моей. Пожалуйста, послушайте. И гинекам пиополенди аферите. Да, я там по списку. Как жену зовут? Анастасия. Анастасия. Батюшка, очень радостно вас увидеть. Всегда мечтала с вами познакомиться. И вот благодаря организаторам выдалась такая возможность. Панда и хаониру нас азгнорисо, которая месутон диадиктион, месутон диорганотон, да... Батюшка, очень животрепещущий вопрос. У меня семья, моих родителей, они не воцерковленные. И гонизму дэн экклесиазомени, дэн амакрения под экклесия, да. И у меня есть младшая сестра, которой 18 лет. И она тоже не воцерковленный человек. И эхо гемя дельфи буйне дека охто хронон, ке автине макрия под экклесия. Анастасия, надо со всеми с любовью общаться, любовью надо их привлечь. Да, но у меня вот вопрос того, что как, может быть, молиться за них, да, как-то больше. Еще вопрос в том, что у меня сестра, у нее не все хорошо со здоровьем, и у нее... Ей снятся страшные очень сны, да, такие, которые, ну, достаточно такие, это личный, да, вопрос, но я очень волнуюсь за нее. Και είναι και αυτή που είναι 18 χρονών, εκτός από που είναι μακριά από την εκκλησία, έχει και προβλήματα με την υγεία της και έχει εφιάλτες μόνιμους. Έχει εφιάλτες και εγώ δεν ξέρω... Δαιμονική, δαιμονική ενέργεια. Τι να προσεύχομαι ή τι να κάνω, λέει, δεν ξέρω. Να προσεύχεις όσο μπορείς. Αλλά άλλο τι μπορώ να κάνω. Μόνο προσευχή και διάλογο όσο μπορείς μαζί της. Το μόζεις, Αναστασία, μόζεις, во-первых, молиться о ней, должна молиться о ней, и своими словами, и через молитвословом. И второе, во-вторых, если можете, имейте диалог. Είναι, είναι και λίγο σκληρή αυτή. Но она у тебя, и сестра, немножко жесткая по характеру. Очень. Очень сильно. Молитва, батюшка, да. Только молитвой. Перед потом батерасу. Она в папу пошла. Да. Батюшка Ефрем, благодарим вас за такие за духовную пищу. Очень рады, что мы с вами пообщались. Георгий, если примерно, что в ватопеде. Георгий, тебя ждем в ватопеде. С этим. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Και να κάνετε και άλλο παιδί. Еще заводите детей. Αν είναι γάμο, έχω. Αλεξάνδερ Τουζένκο. Δεν τελειώσαμε όμως, Νίκο. Τελευταία ερώτηση, Γέροντα, τελευταία ερώτηση. Να τελειώσουμε, Νίκο. Κουράστηκε ο Γέροντας. Τελευταία ερώτηση είναι, Γέροντα, αυτή. Τελευταία ερώτηση, λέει, ξέρω. Αλεξάνδερ Τουζένκο. Αλεξάνδερ. Ваше высокоподобие. Ο άντρας της Αναστασίας. Да. Здравствуйте, ваше высокоподобие, дорогой отец. Καλή εισπέρα, Γέροντα Εφραίμ. Благословите, благословите. Ευλογείτε. Ναι, ο Αναστασία που ήταν μωρό που κυκλοφορούσε πίσω, ο άντρας της. Да, да. Хочется еще раз поблагодарить организаторов и вот сказать, конечно же, какое чудо сегодня вот организовалось. Вот я смотрел на самом деле на лица людей, которые вот участвуют, и очень много знакомых, друзей, и дорогой отец Ефрем, спасибо вам,
Τώρα χάρη στους δύο οργανωτές, έβλεπα τώρα τα πρόσωπα εκεί που συμμετέχουν, έτσι όλοι οι άνθρωποι, έτσι πολύ χαρούμενοι, ευτυχισμένοι. Бог помогает. Да, спасибо вам, что вы объединяете нас всех во Христе. Харистуме помасе, но не тесто Христо, кадархи. Да. Вопрос, который вот многих волнует в России, вот вас после того, как вы привезли вот поезд Пресвятой Богородицы, вообще в целом русский народ, Россия очень полюбила вас, прониклась к Афу. Ένα θέμα είναι τώρα που ασχολεί πολλούς στη Ρωσία. Ξέρω, από τότε που έφερατε την Αγία Ζώνη, οι Ρώσοι πολύ σας αγαπούν. Και εγώ τους. Κάκη για το ζέχ παλιουμπιό. Η Χριστού αγάπη, Αλεξάνδερ, η Χριστού αγάπη ουδέποτε εκπίπτει. Βα Χριστέ Λιουμπόφ, Αλεξάνδερ, никогда не теряется. Спасибо, Господи. И вот я, как и ну, многие вот, люди, приехали на Афон, Водопед, и обрели там друзей, обрели там духовников. Сан полюс алус антропус, όπως και οι άλλοι πολλοί, βρήκα εγώ πνευματικούς φίλους, πνευματικούς πατέρες, και έτσι βρήκα πολύ ζεστασιά πνευματική στο Άγιον Όρος και στο Βατοπέδι συγκεκριμένα. Да. Для нас Афон стал действительно очень духовный дом. Там мы находим утешение. Και όντως έγινε το Άγιον Όρος για μας πατρικό σπίτι, όπου βρίσκουμε την πνευματική παρηγοριά. И вот, как мы вот все знаем, недавно произошел вот этот украинский кризис в нашей Церкви Христовой. Και όπως ξέρουμε όλοι μας, πρόσφατα έγινε αυτή η κρίση λεγόμενη ουκρανική στην Εκκλησία μας του Χριστού. И в русском народе, вообще в целом в России, много стало смущений, недопониманий, как вести себя, как относиться. Да, вот некоторые начали там считать, что весь Афон уже в расколе. Некоторые пытаются... Και τώρα είναι, υπάρχει διχασμός στον κόσμο. Οι δικοί μας, οι Ρώσοι δεν ξέρουν πώς να Αμερική διέγραψαν τελείως το Άγιον Όρος. Λένε ότι είναι σχισματική και δεν πρέπει να τους κοινωνούμε πλέον. Ναι, να μην έχουμε επικοινωνία καμία με το Άγιον Όρος. Αλεξάνδερ, δεν έπρεπε να γίνει έτσι. Το Άγιον Όρος είναι για όλους. Да, во-первых, Афон для всех, Александр. То Агион Орос анекис оли την Ορθοδοξία. Афон принадлежит всему православию. Αλλά βλέπεις ότι η δικούσα εκκλησία δική σας έδωσε μια εντολή να έρχονται οι Ρώσοι μόνο στο ρωσικό μοναστήρι. Ваша церковь благословила русских паломников ехать только в русский монастырь. Ναι, αλλά και η μονή του Αγίου Παντελεήμονος στο ρωσικό. Είναι και αυτή πάγεται στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Но странно так, потому что и русский монастырь тоже в юрисдикции Вселенского Патриархата. И там также поминают патриарха Варфоломея, как и в других монастырях Святой Тары. Γιατί εκεί μπορούν να κοινωνούν και στα άλλα μοναστήρια που γίνεται η ίδια λειτουργία και η ίδια μνημόνευση να μην κοινωνούν. Для нас вопросом остается, почему люди могут туда ездить, там общаться, а в другие монастыри не могут, в то время как литургия везде одна и та же совершается. Αυτή η απόφαση της δικούσης εκκλησίας της Ρωσίας δεν στέκει ούτε εκκλησιολογικά, ούτε δογματικά. Это, я думаю, неправильно ни с точки зрения экклесиологии, ни с точки зрения догматики. Διότι και εμείς μην ξεχνάτε ότι ο Άγιον Όρος ανήκει στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Потому что не забывайте, что официально Святая Гора входит в состав Вселенской Патриархии. Εγώ διερωτώ με, εάν ο Αγιότατος Πατριάρχης Μόσχας και Πασών των Ρωσιών Κύριλλος. Я себе такой вопрос задаю. Εάν κάποιος το έκανε παραγωγή και το αντιστεκόταν, πώς θα του φερόταν. Если бы так бы
Если бы кто-то из своих монастырей иноиты. Ну, где-нибудь, и архиереевцы, и гуменусы, и иереевцы, вспомнят. Если бы кто-нибудь из архиереев или из монастырей пошли бы против святейшего патриарха Московского в данном случае, как бы он на это отреагировал? Και εμείς είμαστε μέλη του Οικουμενικού Πατριαρχείου και έχουμε εκκλησιολογική συνείδηση και υπακούμε. И мы тоже так подчиняемся Вселенской Патриархии и должны проявлять... Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν αγαπούμε τους Ρώσους. Должны церковно принадлежить им, и, но это не значит, что мы перестали любить русских. Και προσευχόμεθα για αυτούς. Мы также любим, также молимся. И очень много молимся, чтобы единство вернулось. Мы делаем все, что в наших силах. Но, к сожалению, мы не можем ничем помочь в решении этой проблемы. Здесь конфликт двух синодов, двух церквей, московского и вселенского. И мы ничем не можем здесь чем-то помочь. Это другой уровень вообще. Спасибо. И вот продолжение вот моих слов. Дорогой отче, скажите, как нам, вот русским православным христианам, вот особенно тем, кто любит вас, любит Афон, как нам вот сохранить мир в душе, с одной стороны, да, как нам при этом не нарушить церковные каноны и... Да, доканчиваю. Да, и вот, и, соответственно, вот быть при этом, ну, как-то в мире, вот так вот. Εμείς τώρα καταλαβαίνετε, είμαστε σε δύσκολη θέση και σας αγαπούμε και το Άγιον Όρος αγαπούμε, αλλά από την άλλη θέλουμε να είμαστε και πειθαρχικά παιδιά της Εκκλησίας. Το έχουμε όλοι ανάγκη. Αλεξάνδρια, думаю, в Афоне все Πρέπει мы να нуждаемся. Καταλάβουν όλες οι τοπικές ορθόδοξες εκκλησίες. Наверное, все поместные церкви должны это понять. Το Άγιον Όρος εκκλησιαστικά υπάγεται στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Хотя по церковному подчиняется Вселенской Патриархии. Αλλά ανήκει σε όλους τους ορθόδοξους. Но принадлежит και Афон, το έχουμε ανάγκη όλοι. Всему православию и все Εγώ από την μικρή μου πείρα нуждаемся. Εξομολόγησα και ανωτέρους κληρικούς και κατωτέρους κληρικούς. Και είδα πόσο βοηθήθησαν από την επαφή με το Άγιον Όρος. Και έκανα μια τελεία αναλλαγή πνευματική προς το καλύτερο. Я общался и общаюсь с духовными лицами всех уровней. И знаю, как всем им помогает общение с Афоном, и как они в корне иногда менялись благодаря этому общению. Δεν συμφωνώ αυτό που λέει μερικοί αρχιερείς δικοί σας. Εμείς έχουμε δική μας παράδοση και δεν έχουμε ανάγκη του Άγιον Όρος. Я не согласен с тем, что говорят некоторые архиереи, что у нас свое предание, у Афона свое предание. Το Άγιον Όρος, όπως είπατε, έχουμε όλοι ανάγκη και ιδιαίτερα οι τοπικές εκκλησίες που επληγώθησαν από τον επάρατον αθειστικό, από το επάρατον αθειστικό καθεστώς. В Афоне нуждаемся все мы, без исключения, особенно те страны, в которых был этот проклятый безбожный режим. Και εγώ ξέρω πολλούς, σαν και σένα, που ωφελήθηκαν πάρα πολύ από το Άγιον Όρος, όσο δεν ωφελήθηκαν όλα τα χρόνια της ζωής τους εκεί στη Ρωσία. Я знаю многих людей, таких как ты, которые, может быть, все столько лет жили в разных странах, но одна встреча, один приезд иногда менял всю их жизнь. Γι' αυτό να προσευχόμεθα υπέρ των πάντων ενώσεως. Поэтому надо всем нам очень много молиться о соединении всех. Аминь. Аминь. Спасибо. Και ο πατήρ Δωρόθεος ακούσαμε να έχει κορονοϊό και προσευχόμαστε. Слышали про отца Дорофея и много молимся о нем. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Метафоры. Передайте ему наши благопожелания. Любим вас. Любим вас, дорогой отче. Благодарим. Благородица с вами, Александр. Благородица с вами. Спасибо, Господи. И по Нико тельоному, γιατί αργεί. Θέλει η Βαλεντίνα να σας πει μια τελευταία κουβέντα, Γέροντα, να σας ευχαριστήσει που μας βοήθησε με την διοργάνωση. Ποιος ο? Η Βαλεντίνα, επειδή μας βοήθησε με τη διοργάνωση.
Μάλιστα, Βαλεντίνα. Βαλεντίνα, you say the last word for you. Βαλεντίνα, за завершительное слово за вами. Мы уже заканчиваем, да? Да, уже дополнительное время, пенальти пошли. Ай, батюшка, тогда мы вас очень просим, пожалуйста. На следующей неделе встретимся еще, батюшка. Γέροντα λέει, την άλλη εβδομάδα να κλείσουμε το ραντεβού από τώρα. Θα το δούμε πότε. Подумаем, мы с организаторами еще встретимся, не хватило времени. Спасибо, Господи, дорогой Отец, вы дали многим людям, которые познакомились с вами, наверное, с момента привоза пояса Богородицы в Москву, а кто-то еще и в России, а кто-то еще раньше. Πολύ περισσότεροι από μας σας γνώρισαν όταν φέρατε την Αγία Ζώνη, περισσότεροι, ίσως άλλοι και πριν από αυτό σας γνώριζαν. Вы подарили всем нам радость общения. Όλους μας δώσατε πολύ χαρά. Εγώ ήρθα στη Μόσχα πολλές φορές. Я в Москве много раз был. Έφυγα, εκεί ήρθα στο Άγιον Όρος. И потом вернулся опять сюда. Αλλά οι Ρώσοι μου πήραν την καρδιά. Но русские у меня сердце украли. Отец, вы всегда в нашем сердце. Мы вас сердечно благодарим. Надеемся, что эта встреча не последняя. Мы вас очень просим об этом. И просим Бога, чтобы Он даровал вам крепкое здоровье. Πάντα είστε στην καρδιά μας και προσευχόμαστε ο Θεός να σας δώσει καλή υγεία. Αμήν. Αμήν. Ευχαριστώ, Господи. Για την άλλη συνάντηση θα την μηνυμάσω. Про следующую встречу, ну, будьте извещены соответствующими лицами. Хороших, благословенного Рождества. Ευχών των Αγίων Πατέρων, Господи Иисус Христе, помилуй нас. Аминь. Спасибо, Господи. Thank you very much for being with us tonight. Thank you, Valentina and Sergei Maximov, for your help for organizing this meeting. When we have information from Elder Ephraim about our next meeting, we will send you an email to the email you used to register for this meeting today. Have a wonderful Christmas. Be well. Bye-bye. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Спасибо большое всем, дорогие. Всего хорошего.